Бам-бам. Кожен з нас нясе свой крыж, хтось маўчыць, а хтось крычыць, хтось за дом і за сям'ю, а хтось за краіну сваю. Калі бярэш такі цяжар, не для сторыс і піяр, тут не фільтр, не монтаж, ці па суці ёсць багаж света. Што ты нясеш? Што гаворыш, куды ідзеш? Кожнай суботай без прыкрас мы разбяром усё для вас. Света, што ты нясеш? Тут палітыка ці трэш? Сяргей і Віталь без прыкрас раскладуць усё для вас. Хтось по Європі, хтось у стрим, у постах гром, у справах дым, хтось обіцяє цілий світ, а на виході тільки блеф. Тут експерти, там гур, там коментар на вітру, кожний нібито при справі, а по факті шум у траві. Света, що ти несеш, що говориш, куди йдеш, кожної суботи без прикрас мы разберем усё для нас. Света, что ты несешь? Тут политика, тетрадь, Сергей и Виталь без прикрас раскладуть усё для нас. Калі хочешь быть у курсе без лапши, без кулис, Сергей, Виталий, Сергей, упрочим эфиры разберуть увидеть с гэтыми командами. Света, что ты несешь? Света, что ты несешь? Сёння 31 мая, паважаныя сябры, і я з радасцю вітаю вас на канале Народны рэпарцёр. І вымушаны вам сказаць, што у меня добры настрой, нягледзячы на тое, што у глобальным, так скажем, ракурсе пакуль што зло перамагае добро і несправядлівасці больш, чым чалавечага шчасця, але гэта зусім не повод, каб нам сёння з вами не сустрэцца і не паразмаўляць на тэмы, якія адбыліся на гэтым тыдні. А на гэтым тыдні адбылося шмат чаго, і былі і гучныя падзеі. Вось, мы яшчэ цэлы тыдзень, кожны з нас пратарабаніў па жыцці свой крыж, і гэта паралельна з намі зарабіла, конечно же, наша даражэнькая, наша любимая Святлана Георгіевна, у гонар якой названа наша перадача са спадаром Віталём Кондратенко. Сябры, сёння дзень нараджэння святкует, не ведаю, святкует яна ці не, празднует Святлана Алексеевич, беларуская пісьменніца, журналістка, сцэнарыстка дакументальнага кіно. Ну і все мы ведаем, што яна лаўрэат Нобелевской прэміі па літаратуры. Усе мы ведаем, што пісала яна на расейскай мове. Я упершыню прачытаў яе ў турме, і менавіта на мове беларускай, таму што к нам зашло шмат кніжак перад новым 2021 годам, і яна была ў перакладзе на беларускую мову. Ну а зараз я з нецярпеннем запрашаю у студыю свайго сувядоўцу, такога же таксічнага, як і я, змагара Виталя Кондратенко. Виталь, здоров. Привет тебе, Сергей. Вот, знаешь, начал ты с того, что я токсичный, окей, тогда получай сразу же себе под ребро. Вот Алексеевич, я бы не стал на твоем месте поздравлять с днем рождения. Белорусского в ней, ну, я не знаю, как в автомобиле «Жигули», да, то есть ничего. Во-первых, начнем с того, что ее
творы, да, или твары, они в некотором степени даже были вредны для белорусского народа, потому что частично она в свое время даже, грубо говоря, в Холокосте обвиняла Украину, украинцев, и из-за чего получила очень много хейта по этому поводу. И я могу сказать, что вот такие вот вещи, которые она там писала в свое время, они были вредны для репутации белорусского народа. Поэтому, честно говоря, я, как Алексеевич, очень и крайне отвратительный. Ну, а я табе скажу, што я там, шчыра кажучы, не асабіста ведаю, што яна так казала пра украінцаў. Вось, я ведаю, што яна сама з Украіны. Ну, я чытаў яе. Был целый был целый, скандал по этому поводу. Можешь по нему найти в интернете. Если интересно, могу и сам сейчас поискать, тебе скинуть. Это как его, вот такие люди, между белорусами и украинцами, строят рознь. И фактически то, что, ну, то есть она сделала, это, можно сказать, она являлась и является до сих пор адептом русского мира. Мгм. Ах, ну слухай, ну так тады можна таксама там спрачацца, што мала ли хто можа з'яўляцца адэптам рускага міра. Хто, напрыклад, размаўляе на рускай мове, хто там чытае там На кніжкі на рускай мове расейскай. размаўляюць беларусы, таму што ў нас у Беларусі была зроблена селекцыя, і вельмі дрэнная адукацыя беларускай мовы была у Беларусі на працягам там 30 гадоў праўлення Лукашэнкі. Вот. Таму людзі ну, з дзяцінства изучая расійскую мову па 5 часоў нядзелю у тыдзень, з беларускую 2. Гэта как так казаць, гэта я даже на русском уже не помню, как это слово звучит, честно говоря. Короче, чувак, меня начали хейтить, Сергей, яна яшчэ называла беларускую мову мястэчковай шах і мат. Да, Ага. да, я Ну, поэтому я тебе скажу, Сергей, что так, этот человек, ну, то есть я много, я вот честно тебе скажу, да, в последнее время меня очень сильно удивляют наши эти, какую же она премию там получала? Номинант. Сергей, напомни. что? Премия какая Нобелевская у нее премия? была? О, Нобелевская, да. Я говорю, в последнее время меня они очень сильно чего-то... Я диву даюсь, когда смотрю, кому эту Нобелевскую премию присуждают, да, то Алексеевич, этот, как его, с весны, этот, который, Лесь Беляцкий? вот, да, Беляцкий, у него, ну, он воспитал сына, который, грубо говоря, в Освенциме разделся догола и зарезал животное ради Не, ну, перформанса. сын за батьку не отказывает. Ну, батька, Да, но батька может, грубо говоря, хоть что-то сказать по поводу того, что сын неправильно поступил, а батька, грубо говоря, его покрывает. слухай, ну ты сегодня в Я бы не... таком, в плохом, в дрянном гуморе, Я старина. нет, нет, я не в дрянном состоянии. Я просто тебе честно скажу, что я смотрю на кандидатов на Нобелевскую премию, и я берусь за голову каждый раз, когда я вижу этих кандидатов. Ну, можа, да, можа сапраўды гэта там нейкі бізнес. Вось, но я табе скажу наконт Ага. Алексеевич. Я не з'яўляўся ніколі адэптам яе творчасці. Гэтых момантаў я не ведаў, але творы, якія яна напісала, я лічу файнымі, і я чытаў з задавальненнем, і яны ну, произвели на мяне неизгладимое ураджанне, Вот скажу так. я хочу тебе сказать, хочу ответить сразу же человеку. Анатолий Поозерский пишет: сын советского военного Кондратенко забывает свой родной русский язык. Я хочу ответить этому человеку по поводу того, что от своего отца я открестился уже очень давно, не считая того, что, в принципе, он был полковником
хотя и Министерство обороны, но он был в ПВО и ВВС и не участвовал в разгоне, так как сахащики, которым преклоняются и так далее и тому подобное. Его люди тоже не участвовали в а, этих, как его, в разгонах на площади 2010 года, потому что в 2010 году он уже был на пенсии. Но тем не менее, у меня с отцом крайне плохие отношения с самого детства, и я с самого детства с ним практически не общаюсь. Поэтому вот это вот Анатолию меньше надо читать наши Нивы и все остальное. У меня отношений с родственниками нет, и я не поощряю его, это как его, службу в армии, и как бы я об этом заявляю. А Беляцкий по поводу своего сына, который резал на Освенциме людей, ничего плохого, Не точнее, людей, никак его не ты же сказал, порицал. людей резал. Он не резал Людей, людей, перестань, ты что, гонишь? живо- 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 жи- животных, извини, животного. Вот, прости, пожалуйста, это я просто заговорился. Животного на Освенциме, он ничего, грубо говоря, не говорит по этому поводу. И мало того, когда его Беляцкого номинировали, а, со всех практически СМИ поубирали это как его упоминание о том, что совершил его сын. Вот. Анатолий, могу сразу же ответить. Вирус, але ж твоя родная мова российская. Анатолий, могу ответить сразу же. Але ж твоя мова, ну, то есть мова, на якой ты спілкувався, тоже российская. Так что давай не будем рассказывать сказки про сивого бычка. Анатолий Поозерский, я очень хорошо тебя знаю, и про то, как ты сейчас пытаешься себя выдавать за националиста тоже, но ты общался на российской мове, так что не надо рассказывать сказки про сивого бычка. Я родился в Беларуси, я жил в Беларуси, и И ты белорус. Ну, и, конечно, ты люди, которые не обучался размаўляюць на точно так беларускай же, как мове, размаўляюць на расійскай, яны таксама беларусы, нічым не горшыя за тых, хто размаўляе на беларускай мове. І насамрэч язык гэта вельмі істотна, на яго трэба перахадзіць, але насильна гэта рабіць не трэба. Украінцы вось взяли і перашлі, калі на іх напала Расія. На нас нападзе, мы таксама перайдзем. я в Украине живу. Здесь кто на каком хочет языке, на таком и общается. Я вообще живу здесь. И на мадярском языке общаются, и есть закарпатский язык отдельный, и на русском общаются, и на украинском общаются. Здесь нету такого, о чем это. Единственное место, где я нарывался на то, что, ну, то есть видел, что там какое-то на каком языке общаются, были какие-то претензии, это был Львов. Больше во всей Украине такого нету. Все, ладно, что-то мы с тобой вообще, я хотел это, чтобы это было пробросом, но дякую тебе, что ты выдал ценную информацию для меня. Я, наверное, ніколі б яе не шукал, ось, потому что, ну, кажу, что просто гляжу, Светлана Ну, просто Алексеевич, я тебе могу день сказать, народжена. что мне тут рассказывают про то, что это как его, вот в Украине, это в Украине. Ну, Сереж, ну, давай не будем рассказывать сказки, блин. Вот приедь к фронту, да, и посмотри, там 90% ребят разговаривают на российской, и что? Так, ну я согласен с Климсерхом, что так, справаводства павінна быць на беларускай мове. І все дзяржаўныя Это я пасады, тысячи раз говорил, что я тысячу раз. справоводство, административное, ну, то есть административные вот эти вот любые эти, даже магазины, оно должно быть на Конечно. белорусской мове. Менты, Но на менты, какой люди все, между все, собой все. общаются, это уже Все, мы отдельный. пришли к одному, свиноводство на расійскае. Но если вы маете под увагай наших сяброў з Рэформбая, то да, сябры, ну что, давайте пачынаем з гарачага. Пачынаем з гарачага, которое абмеркавалі ўсе, апроч нас з вірусам, і то вірус нам давал на своем телеграм-канале Джонджу целый тыдзень. Подписывайтесь, я оставил спасылку у описании. Ось, миссия, невыполнимая миссия была выполнена. Светлана Георгиевна залетела у Киев. Вось, і, значыцца, ейныя СМИ
сталі гэта выдаваць за перамогу ў вонкавай палітыцы, началі гэта пушыць. Вось. Ну, а ты што думаеш, стары? Всё, гэта мандат на будучую Беларусь? Што гэта такое, Віталь? Ну Што что это адбылося? такое? Мне, мне больше понравилась после этого история с задержанием сына Шатилиной. Не, Вот. мы к сыну Якая, кстати, Шацілінай размовляя на перейдём. белорусской мове, да. Мы к сыну Вот. Шацілінай перайдзем. Давай все-таки навошта Зеленскі яе выклікаў, мы альбо паўтарым версіі, которые мы ўжо чулі, каб яе проста выкарыстаць у цёмную, а ў яе выхада няма, ці можа па нейкім іншым прычынам, ці это можа ўжо. Послушай, ну как бы, почему вы выхода нема? Ну, это как его... Послушай, ну, мне больше понравилось, больше всего, я у себя на канале вот это вот видео выкидывал, по-моему, да, где Лукашук сидит и спрашивает у бывшего посла в Украине по поводу того, что ам, была тема, что не надо злить Лукашенко, поэтому якобы Тихановскую не звали в Украину. Этот бывший посол Кизим, да, он Ізім, да. говорит, что это вообще как бы только белорусы придумали, да, и ничего такого вообще не было. Это полностью инфантильно а, с этой, грубо говоря, как его, м, ну, с этим нарративом наши демсилы бегали сколько лет? С 2020, да, по 2026 год. И они везде рассказывали, что встречи с Зеленским не происходят, потому что там Киев не хочет злить, Деда. ну, то есть Лукашенко, да, деда. И, то есть, ну, честно говоря, вот после этого, после того, как сказал это Кизим, который, по сути, с этим был связан, да, то есть можно уже говорить о наших демсилах, о том, что они вообще, то, что несут, это какая-то отсебятина. Но как ты назовешь, кроме как конспирологии, вот эту теорию, которую Кизим просто разнес в щепки? Ну, ты же понимаешь, что Лукашук, это полностью, про Полностью. Лукашук полностью, да. Вот он полностью из кармана просто Светланинова вылазит и губками там что-то причмокивает, и своим баритончиком вот. там То наяривает. есть Полностью. он за все это время сам поверил в, то, что они несли. То есть это не, ну, это они когда-то выдумали, потом, по чистому Геббельсу, начали повторять, и в это сами поверили. И когда, к нему в эфир пришел Кизим, Кизим сказал: "Так простите, что вы за бред несете? Это вы, белорусы, сами и выдумали". Понимаешь? И вот так у нас происходит практически все в белорусском медиапространстве. Они что-то выдумывают и что-то по это. Хорошо, встретилась она с Зеленским. И что? У меня всегда сразу же вопрос возникает. Итоги. А вот итогом встречи с Зеленским Тихановской как раз и есть задержание сына Шатилиной. То есть мы смотрим не на саму встречу, а что происходит после. Идет ли для белорусов какие-то улучшения или ухудшения, какое отношение и так далее и тому подобное. Пока что я из итогов вижу только задержание сына Шатилина. Больше ничего. Не, ну я тоже думаю, что украінцы там не ведаю які там СБУ там что там у них яны цудоўна ведаюць хто такая ціхановская хто такое яе атачэнне якое наўпрост кішмя кішыць ну этими былымі чыноўнікамі былымі ментамі рэжыма ну вось і очевидно что Украіна нейкім чынам выкарыстоўваюць яе. Вось нават і там прэзідэнтам шутку ее назвал Зеленскі. Вось.
І ну вось так вот давай для людзей прагаворым. Ці азначае вось гэты акт, што Украіна прызнала офіс Ціханаўскай уладай беларускага народа ці не? Нет, конечно. Где ты, ну, то есть для того, чтобы признать кого-то кем-то, да, то есть необходимо минимум какие-то документы подписать. Вот смотри, в свое время, когда Украина отказалась признавать Лукашенко президентом, тогда был, ну, тогда был сделан акт, где говорилось, что с определенного времени, там, 2020 года, по-моему, то ли ноября месяца, ну, плюс-минус, я уже не помню, Украина больше в официальных документах не будет писать, что э, Лукашенко якобы президент там Беларуси, да, то есть что они будут просто писать гражданин Лукашенко. Соответственно, и это было заявление, это было, это как его, даже, по-моему, за это Рада Верховная голосовала. Я уже точно не помню, но это как его, заявление точно было официальное и так далее и тому подобное. Так вот, ты видишь, чтобы где-то официально на каком-то уровне а, э, Зеленский назвал ее там, не знаю, президентом, да. Ну Э, нет, нет. Он даже там и никаких Сам флагов тут пишут люди, пе- пе- флагов не перед, перед было. встречей, перед встречей глава МИД назвал ее одним из лидеров ДМ-сил. Обращаю внимание, есть конкретная цитата данного, и он назвал ее одним из лидеров ДМ-сил. Так как это глава МИДа, то он прекрасно понимает, о чем он говорит. То есть он даже не говорит, что это лидер Демсил, он говорит один из лидеров Демсил. Так, ну што, там было шмат разгавораў пра тых людзей, якіх яна ўзнагароджвала. Да, да, і там нават і столькі было, і там даже Павел дядька Шурмей там за забугу там начал размаўляць. Вось, давай паслухаем, што пра гэта кажа Ваяр, один, как это, основоположник, значит, беларускага добраахвотніцкага корпуса Геннадзь Батулін. Глядзім на экран. Першачаргова трэба ўсвядоміць, навошта дзяржаўнае кіраўніцтва Украіны запрасіла да сябе Ціханаўскую і яе атачэнне. Канешне ж, мова тут не ідзе пра усталяванне нейкіх больш моцных адносін з беларускімі дыяспарамі, беларусамі як нацыяй або беларускай апазіцыяй, якой, канешне ж, гэтае шапито на выездзе не з'яўляецца. І як вы верна падмецілі, Зеленскі, ягонае атачэнне вельмі добра разумее гэта, таму што ўсё добра аналізуюць. Мэтай іхнага прыезда было проста патроліць Лукашенка. Ці трыгернула гэта дзеда? Ну, наўрад ці, таму што яму куды больш вядома, хто такая Ціханаўская, хто такія яе міністры і гэтак далей. Не. Так, не понял, что... Але ну што маем, то маемо, і не трэба на гэта неяк нам, як беларусам сумленным нацыяналістам трыгерыць, таму што гэта было разрахавана не на нас і зусім да нас ніяк не адносіцца. Нам трэба займацца сваёй справай, і гэта тая сапраўдная справа, якую мы заўсёды вялі і будзем працягваць. А вось гэтыя дэкарацыі, яны ну, пабылі і зноў кудысьці знікнуць. Як гэта бывала ўжо неаднаразова. Да, гэта ў гісторыі Беларусі было неаднаразова, і
беларусам вельмі не шансуе, а можа таму, што беларусы самі вінаваты. Я просто думаю, што не могуць быць вот эти грантавая тусовка, не могуць яны быць тымі, хто патрэбен Украіне, таму што Украіне патрэбна небяспечная Беларусь. Вось, а гэта значыць, што там павінны быць празрысты адказны беларускі суб'ект. А за Светлану Ціхановскую, за яе каардынацыйную раду прагаласавала толькі 2113 чалавек. Вось. І я думаю, што і сам Зеленскі і вся яго каманда, яны цудоўна разумеюць, што у Светланы Ціхановскай няма аніякага мандата, што яны служаць не беларускаму народу, а тым людзям, якія аплочваюць іх палітычныя туры, утрымліваюць іх у сваіх мэтах. Вось. І калі спадар Зеленскі і украінскі ўрад выкарыстае Светлану Ціхановскую і яе атачэнне для перамогі Украины у войне с Россией, то я буду толькі рад. Слава Украине, слава ЗСУ, и я шчыра зышу перамоги. Слухаю? Сергей, ты меня, конечно, прости, но тут опять ложечка дегтя. Дело в том, что смотри, когда встреча вообще произошла. Встреча произошла после того, как с свистом и треском провалился Координационный совет. Вот. То есть всем стало понятно, что такого типа выбранного не существует, и что чем дальше, тем хуже становится с этим Координационным советом. И партнеры офиса Светланы Тихановской, мы знаем, что одним из самых главных партнеров является у нас Литва. На втором месте, конечно же, Польша с офисом Тихановской. Они просто взмолились и начали просить, может быть, где-то с угрозами, может быть, где-то с шантажем, я не знаю, не могу утверждать, но чтобы офис Светланы Тихановской приехал. Но я говорю еще раз, смотреть на то, что они приехали, ну, замечательно. Ну, да, то есть, вообще, честно говоря, мне это очень напоминало, как в зверинце зверей показывают, понимаешь? То есть, вот и все. То есть, как-то вот их так провели, сделали какую-то там пиар-программу и сразу же выкинули со страны. Я говорю, самое главное в этой ситуации смотреть, что же после этого происходит. После этого сына Шатилиной сразу же задержали. И я думаю, что это не последний такой прикол будет, который мы увидим. Вот. И как бы любые политические поездки, они должны заканчиваться каким-то результатом. Либо положительным, либо отрицательным. Вот. Ну, то есть, если Тихановская говорит, что она поговорила там для белорусского народа, бла-бла-бла, то итоги где? Я итогов не вижу. В итогах я вижу только одно. Заведенная криминальная справа на сына Шатилина, которых до этого, по сути, не трогал. Не-не-не, чакай, Хотя его отпустили, справу завели, так? Не, ну увогуле мы з табой гэтую рэч абмяркоўвалі, но я думаю, што зараз варта пра гэта таксама нагадаць, што Светлану Шатиліну ніхто главой місіі дэмакратычных сіл у Киеве не абіраў, яе прызначылі. Вось, то есть... Она Презноченко, так они все Презноченко. Да. Нет, я это хочу проговорить, что Светлана Тихановская точно так же, як і Лукашенко, прызначае зручных сябе людзей. Вось.
Разница толькі ў тым, што ад дэмакратычных сіл мы, беларусы, которые пасталелі, да, мы чакаем больш ну, другіх стандартаў празрыстасці, адказнасці, рэпутацыі. Я понимаю, что Святлана не адказвае ну, за сваіх гэтых чальцоў сям'і, за свой клан, да? Вось. Но а хто займаецца гэтымі пытаннямі рэпутацыйнай рызыкі? Ну как это так? То есть, ну, Украіну час ад часу таксама гэтыя скандалы карупцыйныя сатрасаюць. І тут яшчэ заязджаюць, карацей. Заязджает мадам, ось, у которой муж бывший КДБист. Сейчас поставлю там их фоточку. Сейчас секу, ось она. Ну, сын. Блин, и так вот думаешь, ну нифига себе, так что, так за кого людей вообще считают, что людям-то не все ровно, кто их представляет. Это Свете все ровно, кого яна поставить, Кабанчуков, там, Забух. А людям-то, которые думают головами, им-то не все ровно, потому что это, ну, агидный момент. И это, ну, рызыкі рэпутацыйныя там. Что нельзя найти нормального человека, а то этот слиды, там, батька у него в лиде заведующий ЖКХ, этот с БРСМ. А Шатилиной, ну, нынешний муж, он конкретно в КГБ работал, и конкретно есть и документы, и так далее, и тому подобное. Он КГБист, который потом переехал в Украину, но он КГБист. Ну, То есть ну, КГБист, которого, простите, это как его, по которому суд прошел, он коррупционер, ему 5 лет нельзя занимать какие-то должности и так далее и тому подобное. И для офиса Тихановской это нормально, это хорошо, это замечательно. Это самый лучший человек. ну, и ей все ровно, что там про нее подумают, там, Зеленский. Думают не о ней, думают о белорусах. Если среди белорусов лучших людей, которых выбирают Ну, я с тобой представителями, сгоден, да. такие, то, ну, Да. простите. Ты меня нормально сейчас подрезал, конечно. Думают о белорусах, да, что мы такие лошары, что у нас такие представники вогуле незразумелые, да яшчэ, ой, ну вообще, гамон, гамон. Так, ну что, я уже схлестнулся с Батулиным, и он мне дал тут комментарий, я его поделил на два, то зараз я его поставлю другий раз, это по моменту Шацілінай. Конечно ж, ніякі ўрад Украіны нікуды не прызначаў. Гэтае прызначэнне было абвешчана офісам Ціханаўскай, і яно добра лягае ў канву такіх самых прызначэнняў, як прызначэнняў розных камандзірак вызвольнай арміі офіса Ціханаўскай. І ў гэтым плане, канешне ж, яны вельмі добра адзін аднаго дапаўняюць. Не трэба быць вельмі дасведчаным, маць нейкія сакратна-аналітычныя запіскі, каб разумець, хто такая Шаціліна. Яе муж кадабіст у адстаўцы. Мы ведаем, што кадабіста ў адстаўцы не бывае. А сын ужо зашкварыўся ў карупцыйных скандалах па адмазванню ухілянтаў падчас вайны. Таму, канешне, яны вельмі добра спяюцца з мусарамі-забугамі і гэтага кшталту прадстаўнікамі офіса Ціханаўскай. І, канешне ж, ніяк не прадстаўнікамі ні беларускай дыяспары, ні нацыі ў цэлым, ні тым больш Беларускай рэспублікі. Да, вось такая сумная гісторыя, да, з намі паўтараецца. Ну, я спадзяюся, што насамрэч, калі прыйдзе момант, будуць на месцы тыя людзі, пра якіх кажа Батулін, і гэтую пену проста смые, і ім нават не трэба будзе вяртацца ў Беларусь, таму што яны там будуць непатрэбныя праз тое, што яны рабілі тут. Пытанне, пераходзім, сябры, ў чат. Чат сёння проста бомбіт, Подожди секунду. Подожди бомбіт. секунду. Что такое? Знаешь, меня в этой истории поражает даже не семья Шатилиных, меня поражает другое. Каким образом люди с таким шлейфом снова и снова оказываются рядом с офисом Тихановской и получают статус официальных представителей демократических сил Беларуси в Украине. Ну, Ну, давай просто посмотрим на факты. Сегодня миссию демократических сил Беларуси в Украине
якобы возглавляет вот эта Шатилина. Да, я понимаю, самоназначенные и так далее и тому подобное. Но официально в СМИ звучит именно так. Та самая вот эта Светлана Шатилина, вокруг семьи которой уже, ну, грубо говоря, год возникают крайне неприятные вопросы. И это год только потому, что она мне на глаза попалась. А до этого, ну, то есть, скажем так, с 2020 года она там присутствовала. И вот эта вот история с задержанием сына говорит только о том, что нам явно послан сигнал, что украинская власть видит, украинская власть знает, и украинскую власть просто так не разведешь. И мы забыли самый главный вопрос, откуда у младшего сына Шатилиной в 2021 году появилось, внимание, 6 квартир. Это по официальной декларации, я ее выложу. 6 квартир в периоде несколько месяцев разницы. 6 в Киеве, по сути. Так, ну Так, что? ну, то есть, конечно же, мать в демсилах, отец коррупционер, и брат, на тот момент еще служивший, по-моему, то ли в СБУ, то ли еще где-то, не имеют к этому отношения. Он с детства корпил, с пеленок, и купил 6 квартир. В тот момент, когда наши белорусы, грубо говоря, побираются везде, ну, как-то так получается. Очень интересно, правда? Все, долой коррупционеров з прадстаўнікоў беларускага народа. Fuck you. Так, ну что, давай почитаем чат. Чат бомбит. Пытанне да віруса прыйшло мне ў Facebook. Пытанне да віруса. Зеленскі прызнаў Ціхановскую за прэзідэнтку Беларусі, але чамусьці не адпісаў ёй беларускую амбасаду ў Кіеве. На каго разлічана гэтае шапіто з прыездам Ціхановскай ва ўкраіну? Пачнем з гэтага. Пытанне да цябе, калі ласка. Еще раз, я не расслышал, у меня это... Зяленскі прызнаў Ціхановскую за прэзідэнтку Беларусі, але чамусьці не адпісаў ёй беларускую амбасаду ў Кіеве. На каго разлічана гэтае шапіто з прыездам Ціхановскай ва ўкраіну? Як зразумеў, калі зразумеў, скажы. Я тебя услышал, но что это за конспирология? Какие еще признал президентом? Ну, не признал. Это исключительно фантазии того человека, который это написал, причем довольно далекие от реальности. Покажите хоть один официальный документ Украины, где Покажите Владимир вирусу. Зеленский признал Тихановскую президентом Беларуси. Ну, Не заявление в Телеграм от офиса Тихановской и их структур или их Да, там, да. причинных мест лизов, да? А именно не чьи-то вот эти мечты, не постсторонников, а официальный документ или официальное заявление президента Украины. Такого документа не существует, не было, и не было никакого заявления по поводу данного вопроса. Украина поддерживает белорусов, поддерживает демократические изменения в Беларуси, встречается с представителями различных политических сил, но признать кого-то президентом – это совершенно другой юридический Стопудово. и Это политический выше, это статус. выше. Да. Если бы 100%. Зеленский действительно признал Тихановскую президентом Беларуси, об этом бы знал весь мир. Весь мир. Это было бы официальное решение государственного уровня, которое, возможно, невозможно было бы скрыть совершенно, и это бы на всех языках мира протранслировалось. Да, Тем более да. при Зеленский на данный момент на пике своей популярности как таковой. Да, и уже б наши демсилы, Науп уже б неделю был в сандалетах бы там ходили, бы ездили, сигары Поэтому, курили в Испании где-нибудь там. да, перед ночью. поэтому давай отделять факты от фантазий. Встречаться с политиком не значит признавать его президентом. Вести переговоры, разговоры, да, не значит признавать его президентом. Поддерживать демократические силы – это не значит признавать кого-то президентом. Так что на сегодняшний день разговоры о том, что Зеленский якобы признал Тихановскую президентом Беларуси, простите, минимум смешны.
не имеют ничего общего с реальностью и существуют исключительно в больных головах людей, которые очень хотят выдать желаемое ими за действительное. Так он, может, прикалывается, кпины, вернее, кпины кидает на тебя, а ты завелся, а он такой думает, вирус завелся, а я его развел. Я не завелся, это просто вот это и называется конспирология. Да нет, я просто думаю, чувак на приколе был и все, написал. Понятно, что он не признавал. То, что он там пошутил, то это видно было, что он пожартовал. Так, ну что, поехали. Прошу вас скоротить стрым. Глядеть на вас 2 гадзіны гэта невыносна. Понял? На двух Ага, они токсичных же челов. человек написал, прошу увеличить стрим на 4 часа. Да, да, хорошо. Вітаю, будем так, хорошо. Вітанні, пачинаем. Добрый вечер, сябры белорусы. Прошу увеличить стрим. Российская мирная писательница. Так, в каком моменте она белорусская? Даешь стрим по 5 часов. При витании. Так, паспорт же у нее белорусский. Витанки. Так, давайте. Так, Сергей. Так, хорошо. Местечковый мы это уже обсудили. А что такое адепт русского мира? Это тебе, наверное, ты назвал адептом русского мира. Ну, понятно, кто Ну, такой адепт. вот что такое адепт русского мира? Ну, во-первых, начнем с того, что это как его написать такую вещь, что украинцы у нее виноваты в Холокосте, это чисто это как его русскомирная фигня, которая была написана где-то там в Википедии. Она даже не задумываясь это дело, блин, скопировала, не проверив факты и написала у себя в книге. Все. Это значит адепт она. Окей. Сергей, стоит ко всем людям искусства, которые у нас вылезли с протестом, относиться настороженно. У них своя катка. Они так себя и продвигают друг дружку. Талантов в большинстве своем нет. Я могу только, ведаеце, что сказать, что я заўважыў, что шмат, ну, скажем так, не только людей искусства, мне так больше, я бы сказал бы, людей со СМИ, технарей, ведущих, да, которые работали на всяких Russia Today, работали на Лукашенко, яны себе спокойно перайшлі і працуюць на белсатах, то есть у них такая закрытая корпоратная фигня. Вось. И коли вы помните, что я брал интервью у Кулея, он сказал, да нет, так яны же как бы, ну, они с нами. Бля, как это они с нами? То есть это Дудинский, да, там Водоносова, это Катя там Пытлева, да, яны ўсё жыццё веселили людей, проводили славянские базары, когда у Беларуси постоянно послядовно Лукашенко машил, легализовали уладу, а потым яны приехали за межу, типа пераабуліся, і сталі рабіць тое самае, што на БТ. Я яшчэ ўпэўнены, што яны тут атрымоўваюць больше грошаў, чым на БТ. І я лічу, што гэта несправедліва там. І самае галоўнае, што гэта бачаць людзі. І вось как вот пишет Яшка, да, ну, конечно, людям непонятно. Так, бля, а что для них поменялося? Так для них же нифига не поменялося. То есть яны там были и сюда пришли. Они И были там пропагандистами, стали да, здесь да. пропагандистами. Причем те люди, которые с этим боролись, они ничего от своей борьбы не получили, а получили именно пропагандисты режима. Да, это факт. Да. І яшчэ тут ёсць такі момант, што гэта ў іх такая закрытая корпорация, типа, да, и яны яшчэ кажут, а где специалистов взять? Ну, специалисты нужны. Так, блядь, надо новых, значит, сделать, то, чтобы рабіў я, напрыклад, да. То бок, калі вы пераабуліся, калі вам ванітуе от того, что рабіў рэжым, ну окей, вы просто от этого сышлі. А так, я думаю, что они могли думать, вот, сейчас победят, а мы тут будем. А потом, когда проиграли, думают, блин, а нафига мы туда пошли? Понимаешь, как бы, многие же так, ну, обманулись, да, думали, что все, зараз переможем на этой эйфории. И да, я согласен, что, ну, широ вам кажу, что не все, конечно, артисты, ну, а что могут артисты, музыканты, они могут только играть, а кому они тут потребны, да, по великому рахунку. Гэта ж для таго, каб быць патрэбным, трэба быць, ну, рэальна как бы клёвым, да, музыкантам, который паўсюль сябе прасуне, таму што ён востребованы, да, как тот же Нойс, напрыклад, да, хаця ён спявае па-расейску. Так, реклама связи, ничего страшного. Книгу, так, никто не забороняет. Так, сын советского, так,
Для меня все, кто працягваюць на мове імперыі, гэта несвядомыя людзі. У кожнага павінна быць сваё меркаванне, Віктор. Я как бы с вами не магу згадзіцца у тым. Я толькі згодны з тым, што ў Беларусі павінна быць справаздаўства на беларускай мове, все дзяржаўныя справы на беларускай, но ад таго, што свядомы ты или несвядомы, язык, мова ўплывае, безумоўна. Но я не думаю, што вось у Лябедзька, беларускамоўны, Губаревіч беларускамоўны. Што это, беларусы? Ну, что это белорусы? Немножко не понял, Яшка, твой коммент про тех, кто на продмову ездит. Не буду читать, потому что я его читал, не понял. Нобель Габрэй. Так, вот, сябры, попрошу антинациональных выпадов не рабить. Ну, я вот это выдалю сейчас. Ну, не надо писать, потому что нет плохих наций, ну, это такое себе. Ну, галимая фигня. Так, твоя мова вирус расійская, так и моя российская мова родная. На жаль, что я зараблю? Так, шлях до демократии пачынаецца з нас. Ну, все правильно, Виктор, все правильно вы пишете, с вами цалкам згодны, но я просто что не маю ніякіх прэтэнзій да тых, хто размаўляе на беларускай мове, тому что, ой, на рускай На мове, российской. на расійскай мове, да, тому что, ну, я сам размаўляў, только ў турме перайшоў на мову беларускую, і я не думаю, што гэта нейкім чынам кажа аб тым, што я быў там не беларусам или там дрэнным чалавекам. Ну, шчыра вам кажу. Просто у турме да мяне прыйшла такая свядомасць, я вырашыў перайсці і размаўляць на беларускай мове, таму што гэта мова нашай зямлі, мова нашых людзей, і чаму я не магу на ёй размаўляць? Што я мне не вывучыць мову? Конечно, легко. Так, Украина нам не прыклад. Ну, гледзячы ў чым, не понял вашего контексту. Я думаю, што во многім у чым прыклад. Дядьки, вітайся. Ну, все, иди спать, Август. Так, ставьте подобайки стриму, да, проставьте. Так, вирус, что по Армении думаешь? Вообще не в курсе, что там происходит, не наблюдаю, и Понятно. не интересно. Так, ну, прикормленные медиа пытались навесить на этот вояж больше, чем он весит. Так, только у меня лагает. Нет, это у меня лагало тут. Сейчас все нормально. У меня ж я ж с телефона веду, у меня тут нет стационарного интернета с телефона. Так, яна могла отказаться. Более того, если бы она была политиком за Беларусь, то должна была отказаться. Если вы кажете про Украину, то, в принципе, я тоже так думаю, да, то ее забывали. Это, знаете, а потом вот как вот, как вам сказать? Вот знаете, бывают такие случаи, когда девушку не любят, да, а потом что-то в жизни не складывается, там, а мужчина ее не любит, но зовет. И она идет такая довольная. А ему просто как бы та, которая любит, она ему отказала, и вот он позвал. Причем здесь забывали, не забывали? Они не забывали. Они в 2020, 2021, 2022 годах они сидели и просто срали на Украину в медиа. Причем конкретно. То же самое, там «Страна для жизни», Соленков, там, у меня там сотни этих вырезок того, как они просто срали. Они кричали, они в 2021 году рассказывали о том, что если Россия упадет на Украину, что Украина будет отбиваться луком и стрелами и так далее и тому подобное. И эта вся история была до войны. Они всю вот эту вот русскую пропаганду разносили до этого. Ну, старый, я И сидел, я это, так что-то этого так мимо меня прошло. ну, я могу тебе поскидывать это. И Хорошо. я тебе конкретно говорю. И Тихановская кричала там, что у нее был, и это как его, упырь Путин у нее мудрым был, блин. И Москва у нее такой же была, блин, понимаешь? И это как его. И Колесникова кричала, что Координационный совет создается для того, чтобы с Россией улучшать отношения. И там много-много чего еще было. И они постоянно сидели в этом. И я тебе честно скажу, сейчас мне очень прикалывает смотреть на часть вот этих вот людей, которые сидят и пытаются из себя националистов строить при этом всем. Они топили за Тихановскую, когда она кричала о мудрости диктатора Путина. Да, да. Да, да. Привет всем из Лос-Анджелеса. Привет. Дякую за донат, Вадим. Так, я у Львове размаўляў по-руску.
По сути, встреча была без дипломатического протокола. Сидели за столом, где администрация Зеленского принимала остальных конвейером по очереди. Одни вставали, вторые. Ну, в принципе, да. Самое главное, что уже вирус сказал, что не было никаких выников. Ну, посидели там, поржали. Так, Виктор К. Так, ага, но он не назвал прямо и президентом, конечно, нет. Дякую, мне так, Wi-Fi. Так, так, выборы Европа признала несостоявшимися, как они ее в Украине признают президентом. Ну да, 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 згода. Таокян каже, что яе не запрашали, как президентом элект не называть. А у яе, а так у яе термин электу вышел и проблемы няма. Так, так. Василіна, дякую за то, что закликаешь Одна ставить подобайки. Все были, конспирологическая теория. поставьте подобайки, кто не поставил. Дякую, Василіна, за донат. Боже, храни Америку. Живе Беларусь. А чому Зеленский не отписал Святлане белорусскую? Так, блин, уже это было. Так, честь с Белостоку. Привет таксистам. Предлагаю мысленный эксперимент. Тихановский и ее круг испарились, улетучились в атмосферу. Их нет. Наши действия. Что делаем? Что делаем? Исчезла Все очень, Тихановская. всё очень Исчезла просто. Латушка. Это как его Исчез создаем, Лебедька. даем. Все, я не хочу дальше. Что? Ничего. Ну, будешь отвечать? Я попытался. Ты обиделся, что я тебе перебил, чи что? А як ты меня перебивал? Давай, кажи. Да, ты меня постоянно перебиваешь, я просто на это дело не обращаю внимания. Зато А, если я тебя перебью, ты мне сразу же внимание все, за это, все, как его, за старичок, это. Вот старичок, тебе не злись, не злись, не злись, не злись, не злись. Ну, давай, говори. я уже не помню, о чем там Ты хотел сказать, было. наверное, про диаспоры. Что если А, Тихановская... что если Тихановская исчезнет, да, за это как его, это будет конкретно круглый стол диаспоры и так далее и тому подобное. Нельзя привязываться к царизму, потому что вот этот вот, простите, империализм, царизм и все и поуничтожал. Вот это вот, посмотрите на Россию, посмотрите сейчас на лукашенковскую Беларусь, это все империализм, царизм, где привязываются к личности одного человека. Европа же на данный момент не привязывается к личности одного человека, и там в основном правят что? Правильно, парламенты. Да? То есть парламенты, как бы они ни назвали, сеймы и так далее и тому подобное. Так вот, создавайте семь, но семь создавайте не самоназначенцев, а тех людей, которых в действительности выберут. Потому что на данный момент то, что придумано и то, что сделано и реализовано типа в Координационном совете, не имеет ничего общего с реальностью. Потому что туда могут попасть не все люди, которые могут заявиться, и так далее и тому подобное. Там чистейше выстроена политика такая, где ты даже не сможешь проверить количество людей, за себя проголосовавших, потому что выстроено точно так же, как и в системе лукашизма. То есть нету совершенно прозрачного голосования и так далее и тому подобное. В своих диаспорах люди могут выбирать представительных людей, чтобы они решали представительные интересы народа, который проживает на территории определенной страны. Естественно, это как его, даже физически, даже вот просто так. И из представителей диаспор создается круглый стол, который себя показывает, можно сказать, как парламент. Но не надо рассказывать про все остальное. А Анатолия по-озерскому по поводу, он такой, это, как его говорит, что нацизм. Нет, в Украине, во-первых, царизма нет, это как его, по большей части есть Рада, Верховная Рада, в которую выбираются, и в том числе есть и народные депутаты и так далее и тому подобное. От Анатолия Поозерского я до сих пор жду, когда он что-то возглавит, а не что-то будет постоянно писать блогерам, потому что у него столько энергии, столько там претензий и так далее и тому подобное к блогерам, что как будто вот он уже что-то возглавил, и из
кабины своей машины он руководит уже сопротивлением к полной программе. Вот я хочу увидеть, что конкретно вот он а, сделает в этом плане. Какой он альтернативу видит, потому что он постоянно пишет о том, что все у него там пророссийские и так далее и тому подобное, но вот альтернативу, хотя бы даже которую я предлагаю, он не пишет. Мне интересно, какая альтернатива от Анатолия Поозерского? Оксидант, дякую за донат. Чтобы закончилась встреча результатом, я так понял, это про Зеленского и Тихановскую, цели должны быть озвучены, а целей не было. Так, так, так. И Оксидант, еще дякую за донат. Канада, привет. Света ничего не решает, только лицом торгует, за нее решает все кубло возле нее. Ну, это мы уже 100 раз обмерковывали. Да. Ребята, еще раз, в 2020 году я сам думал точно так же, как этот комментарий. Но в свое время, когда я в ноябре месяце приехал в офис Тихановской, попал туда внутрь и устроил там скандал по поводу того, что происходит, вот, и мне Света начала врать в глаза по тем вещам, где я помогал людям, а она даже не знала, где они находятся, что она якобы им помогает. Я понял, что Тихановская минимум полностью втянулась в это, ей нравится то, как это происходит, и она готова врать в глаза даже тем людям, у которых плакала на плече. Понятно? Поэтому вот эта вот история про то, что царь хороший, бояре плохие, простите, это тоже история не про данный вид. В данном виде ситуации, которая происходит, она совершенно другая. Здесь это как его царь, точно такой же, как и бояре. И точно так же а, она продалась, как и все остальные. И ей никто не руководит. Она уже давно кайфует от того, что она делает. И от того, что вы ей ничего не можете сделать. Вот и все. Послушай, Виталь, вот хорошее питание. Я думаю, что ты скажешь лучше, чем я, потому что у меня как бы ответа нема. Березовый рай. Почему этих бывших сотрудников режима не депортируют из Европы как угрозу безопасности? Потому что, ну реально, они депортируют Все военкоров. очень просто. Все Давай. очень просто. Я тебе сразу же ответ могу дать. Дело в том, Да. что спецслужбы разных стран всегда друг с другом как бы, ну, у них есть определенные договоренности, да, то есть общаясь с АБВ, с поляками в свое время, я тебе могу сказать одну маленькую вещь. Они знают, что Азаров агент, допустим, но они ничего делать с ним не собираются. Когда спрашиваешь, почему, они говорят: "Ну, нам придется тогда других ловить, а этот, хотя бы на глазах". Вот. И точно так же так и происходит. Вот. А про вот опять же, Анатолий Поозерский пишет, что Рада куплена. Ну, хорошо, покажи мне, пожалуйста, документы, что Рада куплена, или балабол. Вот. А за Свету, да, я за Свету подписи собирал, а ты, Анатолий, за Свету топил. Все, ладно, поехали дальше. Я Анатолия просто закидываю в черный список, и я не буду видеть его больше сообщений. А то что-то он много говорит, но ничего не делает. Ну, А, ну вот, только что ты сказал, что про вот тут хорошая образная вот оксиданта. А самое грустное, что многие белорусы продолжают считать сам факт ее Светиного передвижения по доске доказательством, что у нас есть фигура, хотя фигура без собственной руки это не игрок, а элемент чужого хода. Образное такое это, ну так, так, м, да. ну, фигуру по доске, да, двигают, но вопрос не в этом. Вопрос в том, что она этой фигуре уже давно нравится. То, что происходит. В этом и вся проблема. Ну слушай, ну она ж тоже не мусіць таксама не можа нічога памяняць. Што она памяняет? Ну што она может памяняць? Она ўжо столькі зрабіла ўсяго, што она памяняе? Она просто уже по інерцыі нясецца, куда яе там нясе вір, і все. Мгм. Так, ну что, дочитываем комменты.
Кайфует-то она кайфует, но решение она не принимает. Максимум свет платит, да. Вечер в хату. Вечер в хату. Ну, так, Лахвич, оголёны налысо, разместил видос с покаяниями. Калі вы гэта не подсветите, никто не подсветить. Упершыню не чую, что скиньте, калі Вообще, ласка. блин, я пока был эфир, зашел на эфир, ну, то есть не на эфир, а на YouTube-канал Клафичу, и ничего такого там нету, это бред какой-то. Что значит гонят? Ну, гонит. Ну вот смотри, тоже нормальное возражение от Дэвидсона. Можа Азаров і вядомы агент, але ж ён жрэ грошы, на якія мог бы жыць годны сапраўдны палітык. Да, есть проблема в том, что годный политик не будет делиться грошима с всеми подряд. Вот и все. То есть вы все прекрасно понимаете, что есть система откатов и всего остального. И Европа, простите, живет по этим системам. Там в фондах нет ничего прозрачного совершенно ни в одном. Вот и все. Так, ну што, Віталь, тады я гатоў працягнуць. Ты, калі стаміўся, можаш пакурыць. Я хачу зараз, мой дарагі друг, абмеркаваць. Пишет, что Лахвич в Польше был, Лахвич уже давно опять воюет. Это как его, это же не Анатоль Поозерский. Ладно, я пошел тогда перекурю. Окей, а я пакуль што, паважаныя сябры, хачу абмеркаваць з вамі вось гэты артыкул нашай нівы, які выйшаў на гэтым тыдні. Наверняка шмат хто з вас ведае, што я прыклаў там шмат намаганняў для контроля. Ну, можа, я там перабольшваю крыху, можа, гэта не кантроль. Ну, у прынцыпе, гэта грамадскі кантроль за выбарчай камісіяй каардынацыйнай рады. Вось, пісаў там ім шмат, они назвалі Бекіш і маю працу назвалі DOS-атакай. Вось, ну, карацей, на этой неделе, смотрю, выходит, значит, артыкул нашай Нівы. Блин, и такое там цікавое накірунак. Я вообще уже забыл, думал, ну было, прошло, чего они подымаюць там гэтую ганьбу, там гэтых там 2000 чалавек. Вось, замялі б там і замялі. Не замялі. Выходзіць, значыць, гэты артыкул про DOS-атаку. Этот Google Старага, как правильно читать, не знаю, я английский. Потом это жирная страничка. Вот, и неудалое там тэхнічнае рашэнне. Ну вось, думаю, навошта, калі гэта все уже прайшло. Ось, пачытаў я гэты артыкул и думаю, что мэта глобальная, это зрабіць козлами отпущения чальцов выбарчай комиссии, Либера, вот, и просто звести проблему провалившихся выборов до тэхнічнага провалу. Вось. Але менавіта вось гэтым артыкулам, тэхнічным правалам, который нібыта во всем виноват, яна выводзіць з-пад удара самае галоўнае пытанне. Адказнасць палітычнага кіраўніцтва і асабіста Святланы Ціхановскай за тое, што выбары у каардынацыйную раду, якую яны падаюць красіва як прадстаўнічы орган беларусаў, сабрал усяго 2113 галасоў. І хочу звярнуць вашу увагу, сябры, што у Святланы Ціхановскай ёсць агромны інфармацыйны рэсурс. Ось, ёсць падтрымка офіса, ёсць прыстасаванцы-блогеры, незалежныя медыа, ёсць міжнародныя партнёры. Вы уяўляеце, якая гэта моц, колькі гэта бабла. Ось. І што это? І што, нам хочуць упарыць, што гэта тэхнічная неўдача? Штосьці там, блядь, Лібер не так зрабіў? Ну, гэта відавочны
кризис, кризис, блядь, и показывает, что даверу, інтарэсу, вось, да гэтай палітычнай тусоўкі, да гэтага палітычнай сістэмы ў беларусаў няма і, соответственно, няма Светланы мандата. Потому что, ну насамрэч, гэта же не DOS-атака перашкодзіла людзям, тысячам людзей галасаваць. Этих тысяч людзей проста не было, потому што ім похер. Яны не хочуць у гэта ўвогуле ўвязвацца. Дарэчы, DOS-атака тоже пытанне, да? Ну, яна, канешне, магла быць, але ж могла і не быць. Ну, скажыце, вось нам паказалі адэкватныя доказы яе маштабу. Меня, напрыклад, словы лідера, Прыходзькі і там іншых арганізатараў, гучнай гэтай лічбы і размовы пра мільярды запытаў, мяне яны не задавальняюць як доказ. Што мне верыце лідеру на слова? Ну, вось. А вось зрабіць гэтую DOS-атаку, што гэта типа прычынай, это так вельмі как бы зручна подменить стэм. Типа это не Светлана, это не это все типа Лібер, там это той чалавек, які прыходзіў на сервис. Таму што ну рэальна, калі на выбары прыходзіць з аграменнай дыяспоры беларусаў 2000 чалавек, то это ж проблема там не в Google в этом букете и не в жирной страничке. И не в техничных помылках. Людей нет людей, никому это не надо. Вот. Вось как бы то, што я пра гэта думаю, што і звярніце ўвагу, нягледзячы на тое, што Пётр Маркелаў указаў на хібы, указаў на дзіркі ў бяспеке, было прынята палітычнае рашэнне выбары гэтыя праводзіць. Усё как у Лукашэнкі, да, то есть да похер там на бяспеку людзей. Вось, главное показать нам картинку прыгожую у донорам, конечно, ну а люди потом. А вот вынік для доноров атрымаўся ганебны. Вот, Віталь, скажи, калі ласка, ці можа быць такі момант, што доноры, которые даюць Светлане грошы і всей гэтай тусне, яны просто глядзяць, блядь, а что такое? Это что, 2000 человек? Это, блядь, наша Нива, Зеркало, все эти, бля, блогеры, эти международная подтрымка. Ой, что, они все работают на выборы, и всего пришло 2000 человек. Так, может, мы не туда даем гроши? А какой результат? Мандата нет. Им Мандата нет. все И вот, равно. Им все равно пока идут откаты. Им все равно пока идут откаты. Вопрос не в этом. Сергей, извини, пожалуйста, я практически тебя не слышал, потому что я зашел в действительности на канал этого Лахвича, и да, он довольно-таки интересное видео записал, где сказал, что он вернулся на фронт этим, ну, то есть ему сбрил бороду, потому что он ему это мешает. Сказал, вернулся из-за долгов по лудомании. Лудомания — это, тем, кто непонятно, это казино. И что он там еще сказал? Что он сказал, что это, как его, попросил прощения перед воерами, которых он, это, как его, э, скажи мне, скажу, которых он обидел, когда защищал Жерара, и сказал, что Жерар — это, ну, в действительности, там, короче, посмотрите это видео. Я в своих словах что-то так, а Жерар это пересказал. кто? Жерар это кто? Жерар — это тот, которого задержали в Украине. Да-да-да. За оружие а, и что да, с да, ним? да. Ну, что Лахвич его обелял и делал типа неправильно, и призывал вступать к формированию к Жерару, и
просил у всех, короче, там прощения за то, что просил и это делал. Вот. Ну, да. Ссылку тебе скинуть? Да, скинь, коли ласка. Ну, хорошо. Мы б могли б Он нават и там, на экран это вывести при нормальном ну, раскладе. А, без проблем. а там длинный видос? Сейчас тебе скажу, секунд. А я не вижу в инсте. Сейчас я его попытаюсь скачать, секундочку. Скачать. Ты хочешь скачать? А я думал сделать я думал, знаешь, как сделать? Добавить захват окна. И просто Ну, там, можешь захват окна. Я просто не вижу а, длину ролика. Почему, я не знаю. Но я не вижу его. Блин. ну і ўвогуле вось гэты прыём, когда хочуць перакінуць адказнасць на тэхнічныя моманты, ён уже ужываўся неаднойчы ў розных краінах. Я там знайшоў там у якіх. Вось, Ну, ну, тут пишут, что, извини, что перебил, пишут, что, типа, может быть, его гвалтом, это, как его заставили записать, но он бы мог и удалить после того, как записал, но это, а, значит, не удалил. Дело в том, что про лудоманию, ну, человека как болезнь, ну, я слышал, но э, про все остальное, ну, про все остальное, как бы, фиг его знает. ну что, мы паспрабуем паглядзець его. Говорит, пишут, что 1 минута 40 секунд. Ну, можна глянуць, кінь мне ссылку Я тебе уже кинул на его Инстаграм ссылку. на Заходишь, Инстаграм. второе видео сразу же, он там без бороды и усов. Ага. Ой, такі он смешны, слухай, прикольненькі такі. Так и Так, есть. вот так, сейчас, куда нам его переставить, чтобы тебя не закрыть? Так, сябры, Да, можно закрывать, какая разница. сейчас, хорошо, сябры, зараз я паспрабую показать спадара Лахвіча, что ён кажа. Зараз мы его добавить захват окна, все, там пишем LLL. Если не получится, то ничего страшного, мы перейдем до іншай темы. Вось ён тут у нас уже есть. Так. Поглядим, что я нам скажет тут. Заодно попрактикуемся, правильно? Так. Так. Так, и сейчас. Ребят, я тут пока вот сижу, уже там закинул вопрос, чтобы Подожди. узнать, Ага. что там к чему с Лахвичем, поэтому Так, сейчас я как ставлю только его. получу ответы, я вам скажу. Хорошо, все, ставлю Лахвича. Подожди, почему он не идет? Бо яны перашкаджаюць маёй асноўнай працы кунеметніка. Также вусы гэта адзнака шляхты, а я сваімі ўчынкамі паказаў, што я звычайны свінапас. Я дазваляў сабе жартаваць пра параненне вайроў. Я прыпісваў ім мерзотныя сексуальныя адхіленні, якія належаць свінапасу. За гэта я выбачаюсь. Моей основной мотивацией повернуться в мой контракт стали мои долги, якія я здобыл у Польши праз лудоманию. Жерар запропонував попрацаваць. Я приехал, и зараз я один в нашем з ним підрозділі, тому что Жерар знаходится у СИЗО. Жерара ваяри лічаць марадзёрам яшчэ з часоў ПКК. Але мне грошы не пахнуць, тому я готовы адмываць яго ад марадзёрства, ад борисаўскай педафіліі, і тое, што Жерар спрабаваў дыскрэдытаваць ваярскі рух. Жерар збагачваўся разам са штабікам ПКК. Потым яны щось не падзялілі, ён пайшоў у 225 полк, дзе працягваў займацца той самай дзейнасцю.
Я хочу выбачыцца перад тымі людзьмі, якіх я заклікаў у 225 полк, і яны не паспелі збегчы адтуль, як гэта зрабіў Жэрар. Жэрар уцёк і ў гэты раз, але ўжо не так далёка, як з ПКК. Тут ён таксама зрабіў вялікія грошы і поўную сраку ардыноў, але ён сеў у СІЗО. Я яго дачакаюсь, таму што працаваць я можу толькі языком, а грошы не пахнуць. Куні і подласць. Вітаю, шановне господарство. Як ви бачите, я поголив вуси, бо я Так, ну да, что-то такое цікаве. Особенно меня зацікавило там что-то про педофильство. Про гэта казаў Спадар Урбанович, там, что были непрыемныя какие-то Да, выпадки, но ён не распространялся на гэты конт. Вось. ну, как бы я тоже слышал об этом, поэтому про Жерара. Ну, Кто так? как-то так, М, ребята. Что вам откомментить? Откомментить это покаяльный гэты видос? Ну, я сам в шоку. Ну, ну, я не знаю. Я, честно говоря, только это, как его, только здесь услышал, увидел, но тем не менее, я смотрю, что он час назад был записан. То есть это незадолго до нашего эфира. Ну да, он, наверное, думал попасть к нам на эфир. Я сделал себя немножко светлей в комнате. Ну да, вечер. Ну что, сябры, ну пишите ваши думки, что вы думаете. Вось. Кстати, наконт Жерара, да, давно было вядома і мне, у тым ліку, са слов того же Батуліна, якога я цытаваў, то ён, карацей, как это называется, вот он называл, который собирает по полю, блин, оружие там и раздевает раненых и убитых. Вось, да, что он займаўся Мародеры. мародёрам, да. Вось, гэта Батулін казаў давно. Вот. Ну да. Что-то у меня так настроение подпортилось, дружище. Я сам сижу в афиге, честно говоря, и параллельно пытаюсь дописаться до людей, которые там общие знакомые, узнать, что, блин, происходит. Ну, я тебе скажу, что так выглядает, что-то он слишком, он же вроде как трезвый, но говорит так, как по заученному. Вот это, блин, как будто с-под палки. Непонятно. А может и нет. Да. Ну что, Не, почитаем? ну, я тебе могу сказать, что про лудоманию я слышал, что у него есть проблемы с лудоманией. Это факт. Но про все остальное я вот пытаюсь сейчас, грубо говоря, это узнать. У меня сейчас опять вот телефон вибрирует, блин, мне надо отойти поговорить по Ну, этому давай, я тогда поводу. почитаю Я пока пытаюсь чат. узнать, я просто параллельно пытаюсь узнать, что с человеком. Ребят, Ну, извиняюсь. ну давай, Сябра, будем узнавать, а я пока почитаю эфир. Ставим подобайки, ширим эфир, да, 60 лайков наша цель. Мы еще ни разу ей не досягали, нас глядело у пікі, наверное, человек 120-130. Вось, хто забыўся, пастаўце. Мары Лахвіша прадказальна разбіліся аб суворую рэальнасць. Так, гэтыя выбары КР это балючы мазоль дымсіла, велізарны правал. Ну, гэта, да, за 6 год прыйсці к тому, что с такой дыяспорай огромной прыняла ўдзел 2000, гэта, я разумею, что калі было і 6 тысячаў на мінулых выборах, это тоже лайно, это тоже отсутность мандата. Ну тут прошло 2 гады, а что будет на наступных 1000? То бок, ну реально, они ж прадстаўляюць вось гэтые 2000 человек. Или там 6 тысяч, которые голосовали, а это ж толькі там статыстычная пагрэшнасць, вось. І то, што там іх Польша прызнала гэтую коордынацыйную раду каким-то там протапарламентам, ну это просто таксама, ну, незразумелая рэч. І я думаю, што для донараў, ну, павінна быць как бы пытанне, што, бля, куда мы даём грошы, так на што?
Ну, понятно, мы там пилим, да, пилим разом. Ну, бля, так а где так? Вообще же ничего няма, вообще ничего нет, бля, вообще. 2000 человек. И то там же полова, это ж эти реформаторы, чат, эти грантососы, да, и вся вот эта тусовка, все вот эти Даволи, Дашмоли, шелтеры, шмелтеры, которые там за это кормятся, все вот эти вот структуры, вот они проголосовали. Ну, то есть те белорусы, которым, скажем так, посчастливилось, да, подсесть на гранты і ну нібыта там приносить карысць нібыта, да. Что сумневно, да, калі там браць наши СМИ, которые там на грантах сядзяць. Так, яшчэ один отчет по выборах беглый француз не написал, и он не залишь. Так, это я не понял. Все понял, да-да-да, проверил на Facebook. Какая-то дичь у Лахвича. Перевести ракурс с выборами, с не доверяют и не признают в разряд нас боятся, нам помешали, чтобы белорусы... Ну да, да, это такое вообще галимое. Ну, вообще. Похоже на ИИ. Если вы про Лахвича, то как бы нет. Ну, я просто, он такие непознавальные, такие, ну, такие смешные. Вот. То бок, может, ИИ, я ж его не видел без бороды. Действительно, видео есть, в инсте проверил. Так, УФБ первым разместили. Может, его в плен взяли, может, и взяли. А на каком канале? Так, все, это мы уже посмотрели. Кто примусил гвалт? Там люди боятся справа ў гэтым. Ну, типа, ну как бояться? Ну, слухайте, 700 тысяч человек, и миллион, кажут, жыве за мяжой. Ну, как, что бояться? Чаго бояться? Людям просто гэта не цікава і ванітуе шмат каго ад рэчаіснасці, ад таго, што адбываецца, што яны робяць. Што, блядь, ну это ну реально гэта гамон, стыд, позор, блин. Так, ну вы поставьте лайки. Да-да, у него 2 видоса было про Тихановскую в Киеве. Если ни у кого вопросов нет, то и доноров не будет. Все знают, всех все устраивает. Ну, до речі, да. Я ось тут хочу, учора казав, хочу, зрабілі мне, значит, шаблон письма, і ведаю я, значит, сейчас адрасы тых, хто дае грошы, ЦС Тихановской и всем гэтым структурам, ну, некаторым не ведаю там якім всем, ну, просто что одному писать как бы сэнсу няма, а если так от імя 5-10, то как бы может быть. І это трэба регулярно рабіць. Прычым рабіць гэта не атакай, что типа там, а ў тым, што мы цікавімся, сябры, цікавімся, сколькі вы выдзяляеце, куда они ідуць, мы нічога не бачым. Ну, вось у такім сэнсе, тому што, ну, конечно, атакі не павінна быць. Так, ну что, ты что-нибудь даведаўся, сябра? Я прочитал все комментарии. Ему дозвониться не могут. Ага, Но у ага. меня его прямого телефона нету. Я знаю людей, которые с ним общаются. Они сейчас пытаются дозвониться до него и дозвониться не могут. Так, ну что, ты, может, задвинешь какую-нибудь новину, какую-нибудь историю нам расскажешь? Я, честно говоря, сейчас в осадок выпал, блин, и у меня сейчас голова забита именно тем, что там происходит. Абы ничего не произошло, понимаешь? Ну, наверное, понимаю. Ну, он там не то, что чистит, он говорит, что ему неприятно было, что ее со столами принимают и так далее. Ну, его можно понять, он воюет. Да, изделся, Латвич. Так, изделся это что? Не понял, изделся. Так, ладно, дружище. Сделался, P3.14 сделался. Понятно, это молодежь это пишет там загадково. Так, ну что, тады, коли ты будешь в осадке, то тады... Вот Оксана Я пришла. думаю, что Здорово. надо... Понимаешь, Сергей, по-хорошему сейчас надо завершать стрим, и мне идти, или мне уходить со стрима и идти дальше пытаться вентилировать ситуацию. Мало ли что Слушай, может произойти. давай зробім так. Ты не отключайся, просто пойди, и коли ты до конца стрима прыйдешь, потому что у меня ж есть, как бы, я ж хочу, ну, далей сидеть.
Да, То окей, есть без проблем. вот, и ты просто не отключайся, если ты придешь, и я еще буду в эфире, то, ну, продолжим как бы. Окей? Хорошо, потому что надо серию звонков сделать. Понимаешь, э, Гарьян Алгаром, там у них там друг с другом могут быть разборки любые, да? Главное, чтобы человек живой остался и так далее и тому подобное. Ну, а чему ты так одразу думаешь? Да-да, конечно, конечно, конечно. Еще раз. Представь, что у человека есть определенные долги, и человек лудоман, да? Вот. Есть такая тема, что за долги иногда и убивают. Вот и все. Я хочу, Ну, чтобы исключить возможность опасности, а дальше, если все нормально, то можно и эфиры вести, и все остальное. Но пока что на данный момент я хочу сделать все, чтобы найти, где этот человек. все, тады окей. Тады окей. Ой. Давай, я тебя... Отключи-ка, ласка, микрофон. Я Виталика отключу. Сябры, не ведаю, в опасности он или нет. Почему не создается Совет диаспор, парламент до того, как Тихановская и Ко не испарились? Да, блин, фиг его знает. Держим пальцы за Лахвича. Ладно, сябры, будем чакать вируса и працягнем нашу размову. Я спадзяюся, што мы добра с вами с карысцю проводим час. Да, у нас Павел Северинец, да? Вспоминалась мне песня часцяком красавчик Пашка. Я вось калі з Павлом пазнаёміўся, упершыню там убачыў яго жыўцом. Вось, і он такі моцны был, это был 20-й год, і я запомніў вельмі добра, што у яго была такая моцны поціск рукі. Такі, і мне падабаецца, когда у мужчын такі рука моцная. Вось, і он так был элегантскі адзет у сіні строй, гарнітур. Вось, і ўвогуле тады ён мне вельмі падабаўся, таму што я по свайму там наіўняку думаў, што чалавек змагаецца, сядзіць за Беларусь. Ну, знаете, зараз прайшлі гада, мы в возрасте ином, мы думаем и мыслим по-иному. Учора Павел Северынец прыязджаў у Беласток прасоўваць сваю кнігу, рабіў прэзентацыю. Вось, я вырашыў зрабіць стрым с места падзей, таму што упэўнены, што хоць людзі знаходзяцца ў апатыі і мала цікавіць палітычнае жыццё. Ну, ад Паўла шмат хто был у захапленні. Вось, ну, я думаю, што будзе цікава. Ну і ўвогуле, калі чалавек сябе пазіцыянуе палітыкам, то, ну, гэта ж не складана. Вось, там был по месту Алексей Романов, мы з ім зладзілі сумесную трансляцыю на Ютубе, гэта вельмі проста. На жаль, там быў не вельмі добры гук. Ось, у зале, па словах очевидцев, да, присутнічала каля 50 особаў, то бок зал был полны в этом хабе, зал невялікі. Вось. Ну, я спадзяюся, што дзякуючы майму эфіру шмат людзей даведаліся, ну, могуць магчымасць паглядзець Павла пасля адсідкі, што ён кажа, як ён сябе паводзіць. Вось, а цябе скажу, што я глядзеў гэты эфір увесь час. Ось, і мерапрыемства мне нагадвала такой, знаете, такой пропахший или там просыпанный нафталином такой БССР. Вось, там прыехаў типа герой, да, вось, яго там ушанавалі, там спачатку там какой-то чалавек, як сказалі, што ён там жыве ў Беластоке і ў Беларусі ніколі не быў, да, потым Катя Водоносова прыйшла ў касцюме там какого-то там какой-то эпохи, тоже там нешта сказала, что там, ну, карацей, падрыхтаваныя людзі. Ну, я вам кажу, мне вось такая тэма
нагадвае лукашэнкаўскія ўсе гэтыя все адказна аднесліся. Вось. Павла прамова мне зусім не спадабалася, то бок, ну вообще, блин, то бок, то кем ён быў, кем я яго лічыў. Я разумею, што гэта моя праблема, да, то есть я там себе выдумал образ такога бескарыснага змагара за нацыянальную ідэю, там за Беларусь. Вось. Ну, как бы я ж сам у гэтым вінават і не ведаў яго дастаткова. Ну, просто што калі ён прыйшоў з турмы, вось гэты вобраз у меня стаў рассыпацца. І самае такое непрыемнае, ну, для мяне, ну, я ж все ж таки, мы ж усе людзі, да, і калі нам, ну, напрыклад, адказваюць у размове, адмаўляюць, ну, нам усім непрыемна, да. Но паколькі, калі я з ім пазнаёміўся з Павлам, ён без усякіх пытанняў пашоў там, даў мне інтэрв'ю. Я вот его чамусьці не знайшоў. У меня ж там было 2 канала еще, YouTube депутаты. Вось, а тут как бы, ну чаму не? Чаму не паразмаўляць? Ён мне не адказаў і, ну, наколькі я разумею, пазбавіў мяне магчымасці. Я заўсёды адмічаю матэрыялы, если я чалавека там узгадваю, у хорошы бок, не ў хорошы, то я указываю: вот чувак или там жанчына, я вас упомянул, что потым вам не люди казали, да, что там Петрухин про вас нешта сказал, а я сам гэта раблю. Вось. Ну и он, короче, начал там всех своих добродеев облизывать. Вось. Ну, кого? Ну, я думаю, тым, хто дапамагаў яму легалізавацца па-за чаргой, да, потому што звычайна людзі легалізуюцца нашмат даўжэй, чым ёй. Вось, которые вот далі магчымасць яму ездзіць па свету, прадаваць кніжкі, дал по дзюбе Колесникова, что, блин, что оно такое говорит, это неправильно. Ось, надо с Лукашенко змагаться, у нас тут будет иншая повестка. Потом он там начал этого Кабанчука опять облизывать, что типа он воевал с 14 года, что он герой, бля. Но почему-то таких данных как бы нет, может, я просто их не нашел. Я просто ведаю, что у гэтым супрацьстаянні у его там выходаў няма, об этом открыто пишуць баяры. Вось. А, Вось, а может, он так, как и Завуга воевал, да, что как там пиша «Зеркало» или «Наша Нива», Павел, дядька Шурмей, пишет, что там поехал, повоевал крыху, съездил на прифронтовую полосу, зрабіў сабе, значит, посведчанне удзельника боевых дзеянняў, пробил, как знаете, как помните, пробей мне инвалидность, да, там, в Советском Союзе, как делали, да, типа, пошел к врачам, врачи там сделали там тебе. У меня был такой случай в практике, да, мы там снимали, когда врачи сделали инвалидность безосновательно девочке. Но это сложно было выловить, потому что потом у детей это приходит само собой, и таким образом врач себя обезопасил. Сподіваюся, что вы меня поняли, да? Вот. И он сделал себе участник боевых действий, сейчас идет в координационную раду, блядь, может в Киеве бесплатно ездить на автобусе. Причем он же еще и паспортом замутил. Ну, блядь, вообще четко, да? Вот. И Паша в этой тусне там, типа, да? Отмыл, ну, с этими патриотами, мусорами, бизнес-чиновниками. Я про латушку сказал, но про латушку в огуле было смешно, что они там где-то сутыкнулись там на рубежы тысячегоддзяў, что Павел уже тады у 2002 ці там роўна 2000 годзе ён уже, бля, працаваў там на свабоду Беларусі і размаўляючы з северынцам, ён подставлялся, его могли в турму посадить. Бля, я думаю, ребята, вот, ну, послушайте сами, бля, ну, там, ну, такую дичь, ну, это просто дичь, распавядае. Вось, это, бля, у меня там с ушей просто, ну, там чуть кровь не шла, я там нават иногда вырубал свою картинку. Вось. Ну, і, ну, вядома, што я туды паехаць не змог.
І я напісаў 2 пытання да Паўла, папрасіў Дзяніса Чашчавіка, каб ён гэтае пытанне агучыў. Ён проста згук там вельмі дрэнны быў, да. Вот, он просто сказал, что это вопрос от Сергея Петрухина, вось, і просто зачытаў. Ці не бачыце вы праблемы ў тым, што ваша прысутнасць у эфіры Мікалая Дзедка і пост у вашым тэлеграме, які Мікалай незломны герой, можа выглядаць як маральная рэабілітацыя чалавека, вакол якога ёсць вельмі цяжкія пытанні. Это был першы вопрос. І ці лічыце вы, што ягонае пытанне са школьніцай Янай, да, закрыта, і калі закрыта, то чаму? Сябры, я спадзяюся, вы запомнілі пытанне. Вось. Ну і Павел адказаў у лепшых традыцыях балаболаў рэжыма Лукашэнкі, зманіпуляваў. Так, я уже там выдалял. Давайте послухаем. Но грудные привязаны может стиле вообще. Школьницу, которая лет прыгнул, которая абсолютно ясно. Это питание до того, что это было подготовлено. Просто зеркально могу сказать более, чем люди присутствуют на эту зале и Сергей Увага, потому что с Николаем Дедковым некалькі месяцаў за у радянський турнір. Що ви можете зробити радянський турнір, ну, ти побивав там. Уявляюсь приблизно, я могу вам сказать, что это выпробование, где высветляется, кто человек. И Микола Дзедов, там, вот разом с Павлом Виноградовым, с Миколой Молотовичем, и давай добрую память, что я все лист. Были герої, це був Голлівуд, то, як вони себе поводили, то, як вони показували міліціянтам, то, як вони тривали конці, місяці, суток, їх просто знищали фізично, вони стояли. Я бачив, я вам скажу, з Миколом Дзедком у розвідку, у окопи, у політику, після вот такого випробування я пойду однозначно. Однозначно. Микола Дзедок, на мой погляд, це один з лепших білорусів, які пройшли турми і які ще покажуть клас. Ну, вы памятаеце, да, я не пытаўся у Паўла, як сябе дзядок паводзіў у ШИЗА. Я пытаўся, ці не выглядае публічная падтрымка дзядка з боку северынца як маральная рэабілітацыя чалавека, вакол якога ёсць цяжкія пытанні. Вось, связаныя вось з гэтай гісторыяй, з гэтай школьніцай Янай. Вось, і на гэта Павел не отказал. Да, он сказал, что он сказал, ситуация абсолютно ясная. В чем ясная? Вот мне она ни хрена не ясная. Сябры, кстати, вы напишите, вот вам гэтая ситуация ясная, что гэта была падрыхтаваная там у дачыненні да дзедка правокация. Ну окей, если ты так кажаш, что пытанне закрытае, то трэба абгрунтаваць. Чаму? Чаму яно закрытае? Якія гэтаму ёсць доказы, прыклады, вось. У меня наадварот вельмі цяжкае пытанне узнікае, блин, ну как так? То бок, Божий человек, который там закидывает вочы до неба и там рассказывае там, як Ісус Христос прыйшоў у Беларусь по вадзе, там, блин, по Полесью, что, блядь, он его гэта як бы, ну, ніяк не хвалюе. Я вам нагадаю, что Микола Дзедок у гэтых эфирах, которые ему там рабіў, сейчас про Крым скажу, которые ему рабіў Лукашук, вось, ён нигде не казаў, что гэта неправда. Он нигде не казал, он нигде гэта не абвяргаў. Вот если бы он это абвяргаў, у меня была зусім іншы, как бы, ну, ход мыслей. А Крым тут пры тым, что
Мікола казаў, што яна ездзіла ў Крым. То бок то бок если она ездила в Крым, значит, Миколе тогда, 10 лет назад, когда ему было 30 лет, а она была школьницей, ну, он все как бы нормально это оправдывает, или как? Я не могу, зразумець. Вось. Блин, ну, блин, понимаете, блин, человек, Павел кажет, что это, бля, политик, там он там голливудил в этом, делали Голливуд, блин, это публічны чалавек. І гэтае пытанне, оно может быть там закрыто там, для паука, там, яшчэ там для каких-то. Но меня дзіўна, что таким чынам сябе паводзіць Павал. То бок, ён жа не можа не разумець, што гэта такая чыста, ну, набокаўшчына, і што гэта э, нават не ў вернікаў хрысціян, да, што гэта у нармальным грамадстве успрымаецца дрэнна, калі дарослы мужчына мае кантакты падобнага кшталту з няспелай маладой дзяўчынай. Ось. І вы звярнулі ўвагу, што ладно, ладно, можна было не зварачваць. Я скажу, што на пытанне вось на гэта у него была першая рэакцыя, куда он маніпулятыўна пераводзіць размову, што дзядок герой. То бок ён пра гэтую дзяўчынку вообще ничего. А как же она? А что там как ее выкарысталі? Там, может быть, сорам там нейкі был, может, там трэба было там ажаніцца на ней, там, а ці была адказнасць Міколы як дарослага мужчыны? Не, Микола герой. Микола герой. Так подождите, так, а где христианская вось гэтая тэма? Возлюби ближнего своего. А что, дзяўчынку не жалко, что? А, в Крым она ездила. Ага, это КДБ зрабіла, да? Что зрабіла КДБ? Что КДБ? Закинула Міколя гэтую дзяўчыну у ложак? КДБ это зрабіла? Ну, это вот я про гэтую гісторыю распавядаю, но наколькі я ведаю, там яшчэ былі там і рэчы там про турму, там про торпеды. Павел же добра ведае, что такое торпеды, да? Что нібыта яна прынасіла там торпедах Мікалаю розныя рэчы. Вось. І наконт того, что Павел приходит до яго ў эфир. Ладно, я там уже молчу про Кабанова, там про этого философа Владимира, которые таксама яго легалізуюць, яны яго рэабілітуюць. Не задаюць ему пытання, ну, ездят там играют в эти игры, Кабанов там піша яго на эфир. Вось. И то, что там яны голливудили у Городни, там он еще вспоминает Виноградова, да. У меня сегодня, до речі, было на телеграм-канале, зашла размова про низкий статус там со Спарышем. Ось. И он Виноградов приплел. Виноград там, у него что же там низкий статус, и что яны там герои все. Ось. Я просто ведаю дакладна, что, ну, мне так падаецца, дакладна ведаць я не магу, што калі б, напрыклад, Павел зараз аказаўся з Вінаградавым у турме, то Паша бы руки ему не протянул, потому что его б тоже погнали у, у гэты статус. Это выпрабаванне турма, сябры. Прабачце мне за жорсткасць, я ніколі не хочу цягнуць такое ў цывіл. Не павінны людзі, понятно, что гэта нізкі статус, гэта все прыдумалі фашысты, бальшавікі, но гэта выпрабаванне для мужчыны. Хтосьці туды ідзе сам па сваёй волі, хтосьці рэжа вены, сидзіць там бесперапынна ў ШИЗА, но он сваю годнасць таким чынам бароніць. І Паша же таксама все вельмі добра ведае все гэтыя рэчы. Ён же не был у нізкім статусе, Павел Северынец, потому что ён ведае, што гэта не есть гуд. І што гэта не просто так.
І зноў жа замазаў сюда Аўтуховіча. Прычым тут Аўтуховіч? Што ён там да вас мае агульнага? Ну, можа, і мае, но я сумнеюся, што мае. Вось. І вось Павел, ён разумее, што ён рэабілітуе Міколу, сябра, он с ним в разведку пойдет. Ну, иди. А то, что вы послушайте внимание, я с ним сидел. Так что ты, что ему Павел дае индульгенцию? То есть, если с тобой кто-то сидел, и он тебе подобается, и ты вот так вот типа кажешь, это типа нормальный чел. То есть Павел вписался в такую, ну, плохую ситуацию. Ну, на мой погляд, ситуація, якая вызывае ў грамадства пытанне, тому что то, что закрыто там для Паши, для Пауков, для Кабановых, это одно, это своя тусовашка, а ёсць же люди, которые на гэта глядзяць. І я хочу задаць зараз пытанне чальцам БХД, у якіх ёсць дзяўчынкі-школьніцы. Скажите, калі ласка, ось калі б с вашей дачкой так абышоўся мужчына дарослы, з дачкой школьніцай, каково бы вам было? И как бы вы ставіліся да такога мужчыны? І да такога мужчыны, который бароніць такога мужчыну? Публічныя людзі. Так. Ну, вы ж божьи люди. Вы ж кажаце, там, Иисус Христос, возлюби ближнего своего, как самого себя. А где тут Иисус Христос? Калі спелы мужчына карыстае неспелую жанчынку, маленькую дзяўчынку. Где тут Христос, бля? М? М? А вы проводите с Павлом потым нейкае сабранне, і нормально все. Ну, сябры, я вам скажу, что я разумею, что там, короче, Павел так смешно узгадал этого Тихановского, что типа чувак остался в 2020 году, наломал дров, так и Паша сам остался в 2020 году. Он не разумеет, что и он там. Он думает, что он тот, который был тогда. Он думает, что люди, ну, вот такие, например, как я, которые лишили его ого-го, что они такими же стались, как Тихановский, да, думал, я приду, дайте мне 200 тысяч, мы зараз режим тут перакулем. Ось. Павел же зараз ввогуле ведет себя як там, як самурай. Он робіць себе просто харакіры вось гэтымі заявамі. Ну, это на мою думку. Потому что у нормальном грамадстве, ну, на что таки варты политик? Который там про Бога, там про проповеди, там все, а потом говорит, ну, а что это, что она? Так с ней все понятно. Да не, непонятно. С вами непонятно. А дзяўчынку шкада, там казали, что она такая-сякая. Это не істотна, дело не ў дзяўчынкі. Справа у публичным человеку, которого Паша берут в разведку и который яшчэ покажа нам. Цікава, что. Вось. Откуда Паша мог даведацца про дэмакратыю? Калі ён жил при Лукашенко, да? Бачыў, как все там. Тут ён приехал у дэмакратыю, а тут все то и самое. Дали грошаў своему, да, дали ему этот паспорт, ВНЖ, и что, и все як у Лукашенко, бля. То есть там люди, коллеги, а что Акуля? Акуля ж змагар, мы ж с ним змагали столько лет. Ну, так ты, Павел, там ты с Гарецким ходил, с Бажа, запытайся, что у яго там был за косяк. Но ты еще расскажи нам, что Стрижак тоже змагар у себя, зраби пост ему на канале. Паша, люди поменяліся, и люди стали зусім іншымі. Люди закаліліся, как ты сказал, что в турмах, да? Вось. В турмах побылі шмат хто не был у турмах, а таксама пацярпелі, бо пераехалі ў эміграцыю. І ім эміграцыя это не так, как табе кніжкі ездзіць прадаваць, да?
которые, блин, ну, понятно, там тебе дали, там, чтобы ты там их выдрукував, да. Ось. А тут люди працують, і яны ж панімаюць, то тут таксама ўсіх падзялілі. І не дбаюць пра звычайных людзей, каму цяжка. Мы пра гэта паговорым ніжэй. Вось, сябры, карацей. Паглядзіце гэты відос, я спасылку аставіў у апісанні. Ось. Ну і гэта ж таксама адказнасць палітыка. Зачем ему разбирацца? Навошта? І яго выкарыстоўваюць яго офіс як легалізацыю самих себя. Мол, типа Паша с нами. Ну а что Паше, бля? Что Паше? Работать идти? На троллейбус ездить? Он же революционер. Как он будет на троллейбусе? Это же тяжко. Вот. А с офисом удобнее. Ну, я вельмі спадзяюся, что, як сказал Павел Павлович Латушка, что им обрезают финансование, и, магчыма, это все развалится. Развалится, потому что, ну, гэта... О, і координацыйная рада, ён казаў, патрэбна беларусам. Каким беларусам? Цябе? Дарэчы, звярнулі ўвагу, да, што координацыйная рада стала видос за видосом пулять. И это значит, что там пошли какие-то гроши. Видосы маленькие такие, но все равно. Потому что я ведаю, что никто там не будет рабіць без грошаў нічога. Понимаете? Вось. Ну что, сябры, давайте почитаем чат. У меня такое адчуванне, что настрой поменялся у нас. Распадара Лахвича стало так как-то так гнести, да? Сейчас почитаю ваши комментары. Сябры, ставце ласки, калі ласка, Оксана, дзякуй табе, што дбаешь за блогеров о выгнании. Будьте в опасности неведомо. Почему не создается совет диаспор парламент до того, как Тихановская и Кони испарились? Вообще не могу вам сказать. Вообще не могу сказать, потому что я з дыаспарай Врослава нават ніякім чынам не перасякаюся. Працую, зараз вось там кніжку раблю. Дзесьці што магу, там асвятляю. Не ведаю я. Не цікава. Не цікава. І што будзе, што нас чакае, невядома. Невядома. Толькі лідар, который там у Беларусі з'явіцца. Чалавек, который там пристойный, отказный, прозрыстый. Но как это все будет, не знаю. Видимо, потому что будут мешать офисные. Не понял, про что. У Лахвича была заруба с Геной Родионом. И от яго Гена изловил. Не понял. Не понял. Гена и что с Родионом? Что зловил? Непонятно. Пусть мешают, не перебьют же ли людей. Так, на территории какой? Ну, наверное, в Украине. Лахвич в Украине. Момент истины. Знакомые, кто знал Лахвича до протестов, говорили, что он был пьющим, поэтому не удивлюсь зависимостям. Ну, вы знаете, там пьющим. Про меня тоже могли говорить, что я там и пьющий, там и такое. Люди молодые, ну, пьющие, пьющие. Не ведаю. Такое себе. Я понимаю, когда человек пьющий, он просто, ну, деградирует там по жести. Ну и все. И по нему видно, что он пьющий. По Лахвичу не видно, что он пьющий никак. Но не удивлюсь, если проплаченные казачки в европейской Украине поглумятся над человеком за деньги. Будет очередной показатель администрации Зеленского. Серж не балаболь, Маларусь. Так, в общем, нужно послушать достоверные источники, пока что ничего не ясно. Сергей про северинца. Вот не поверю, что он грантосос. Смотрела давно видео на YouTube, там был репортаж о его квартире. Очень скромно все, даже бедно. Идейный и наивный или просто полезный дурачок. Я не ведаю. Зараз он ведет себя вельми практично. Не ведаю.
Не ведаю. О, кстати, я вам зараз покажу, у меня висят тут комментары по Павлу, да, под этим видео. Под этим видео висят комментары. Ну, такие довольно цікавые, которые пересекались с моими питаннями, а на конт скромно, на конт скромно, ну, помните Корейка, да? Не хочу там ничего там фантазировать там про этого Пашу. Мне просто ягоне, то, як він себе поводить зараз, кем он был, и я уже казав, Таня, да, что система была так пробудована так, ну, это я, ну, зараз понял, да, что хтосьці атрымоўваў грошы, да, ну, напрыклад, ну, берем умоўна там лідар какой-нибудь партыі, ну, напрыклад, АГП, да, вось, ён для грантадаўцаў казаў, типа, все зробім, выведу людзей на плошчу, вось, шукаліся людзі, которые верылі. Ну, напрыклад, я не скажу такія, як я, ну, такіх было даволі шмат. Вось, яны выходили, здоров, сейчас, подожди, я договорю. Они выходили и попадали под молотки. Вось, Лебедьки тоже попадали под молотки, но Лебедькам за это платили, а людям нет. И люди нічога апроч непрыемнасцяў не мелі. Пришел вирус, сейчас я его подключу. Так, чакай, подключай. Ты уже в эфире, только без выявы. Так, сейчас поставлю тебя. Где ты? Вот. Все, есть. Скажи. Угу. То, що казаць? Що я тебе могу казаць? Пока что на данный момент еще ничего не известно, но это как его... Я читал, не читал, а слушал, что у тебя в эфире было. Насколько я понимаю, что Батулин там ни при чем. Не, я Вот. прочитал комменты. У меня ничего в эфире не было. Это ты комменты читал, я просто отвечаю людям. Ну, я понял. То есть это, скорее всего, какие-то внутренние проблемы, которые... Ну, во-первых, начнем с того, что я уже давно говорил, что кулеметник и куниметник — это совершенно разные понятия. Вот. И когда ты лижешь офису Светланы Тихановской или их приближенным, таким как Жерар и так далее и тому подобное, рано или поздно ответственность будет за это. Вот. И на данный момент я вижу, что люди, которые в действительности, ну, скажем так, более правые, да, то есть, ну, минимум затребовали, чтобы этот человек извинился. Вот. Это то, что я сейчас на данный момент вижу. Но на данный момент он как бы недоступен. И ну, по всем своим контактам, попытавшись его найти, у меня прямого контакта не было, но люди звонили. Это как его, ему дозвониться пока что не смогли. Вот. Так что как только обновится какая-то информация, я у себя на канале, конечно же, выложу по этому поводу. И я единственное, что тебе хотел сказать, то есть я слушал параллельно эфир, и ты опять вспомнил ситуацию с девочкой и с Да. Я вопрос Павлу задавал анархистом нашим. на этом, да, на его на вчерашней встрече. Вот. Так вот, я тебе могу сказать, что девочка до встречи с Миколой Дидком не была наркоманкой и так далее и тому подобное. Ей сначала сломали психику, а потом она на фоне сломанной психики стала тем, кем стала. Ну, И расскажи обвинять... подробнее. Расскажи подробнее. Ну, что здесь подробнее это? Я с ней общался. Ну, то есть я с ней общался, когда поднялся этот вопрос.
И она мне все это как бы рассказывала. То есть сейчас люди рассказывают по поводу того, что она от преследования от там Миколы Дидка убежала в Крым. А, но ситуация в чем? Она туда уехала а, как его, помогать инвалиду первой группы. Это своей подруге, которая не могла без нее в туалет сходить, извиняюсь за выражение. И тоже за это я не могу ее пинать по этому поводу, потому что тут инвалид первой группы, это девочка тоже молодая, она передвигаться самостоятельно без с коляски не может и жить в другом месте тоже не может. Другой вопрос в том, что когда наши вопрос нарочито, где она находится, они подставили ее под задержание, из-за чего ей пришлось вернуться в Польшу и кинуть этого инвалида первой группы. Вот. Как его, когда они встретились, это была просто обычная девчонка, которая тусовалась среди анархистов, не более того. После чего, по сути, этот, как его, дедок ей сломал нервную психику, тем, что он, как его, грубо говоря, занимался с ней сексом без презерватива, кричал, что если она родит, то, ну, то есть, если она забеременеет, то он ее закроет, пока она не родит, потом выкинет и так далее и тому подобное. Он ей ломал всячески психику. Ага. И после этого, то есть, когда, ну, человек со сломанной психикой, ну, сам понимаешь, что ищет, зачем скрыться, то некоторые скрываются за бутылкой, некоторые еще зачем-то и так далее и тому подобное. И этот человек является жертвой. И, блин, я не понимаю тех людей, которые на жертву начинают накидывать ради какого-то Миколы Дедка, который, простите, сломал человеку жизнь. Он сломал человеку жизнь. И сейчас, на данный момент, эта девочка борется со своей зависимостью. Она практически уже там чиста в этом плане, но психологически она сломанный человек. И ей вот для таких людей должны делаться там шелтеры для того, работать с ними психологи, чтобы выводить из этого состояния. Но наши же демсилы совершенно ничего по этому поводу делать не собираются. Они с радостью поселят там Миколу Дедка, который это делал, нежели эту девочку к себе. Вот и все. Ну, слушай, ты так с такой уверенностью говоришь все это, что да, ты с ней разговаривал там, но, ну, это ее слова, как бы, то есть, понимаешь, у меня тут самое Ну, главное, смотри, то, дело в том, что, что она все время, пока Микола сидел, она не рассказывала о том, что произошло, не упоминала Миколу, имеется в виду... Не, она рассказывала свою историю, но она не упоминала, что это именно Микола. О чем это говорит? Она не пыталась сделать так, чтобы ему хуже было в тюрьме. ну, ты как-то тоже, а Понимаешь? при чем тут Крым? Ты тоже начал про Крым догонять. Тут Крым вообще ни при чем, вообще ни при чем, никогда. Крым, я тебе объясняю, что она просто поехала туда к Ну, ты другой понимаешь, что девчонке переводя тему в помогать ей. Крым, ты переводя тему в Крым, Крым тут вообще ни при чем. Не я перевожу тему в Крым, я читаю комментарии. Там про Крым было написано. Я Ну, объяснил, потому что там что произошло. была она в Крыме, или она там была там где-то еще там в войсках России, это не важно. Тут же важно Коля. И в войсках никаких не было. Я Она прикалываюсь. просто Я прикалываюсь, да. поехала туда, и я тебе к тому, что наши демсилы начали сливать вместо ее положения. На что они рассчитывали? На то, что ее задержат, и больше она Миколе не сможет это, как его, никаких препятствий делать, правильно?
Ну, Это история, нет, на ну это они рассчитывали? я просто скажу, что эта история, она, ну, не закрыта, и, ну, блин, ну, нормальные люди как бы, ну, блин, в шоке от этого и от Пашиного поступка, как бы, и то, что он какие-то еще лидер БХД или чего. Бля, прикинь, лидер БХД. Так слушай, так мать Тереза тоже, к ней вопросы там есть. Кто, почитайте, кто такая мать Тереза была, что она творила. То, что там она прикрывалась Богом там, и как Павел прикрывается, ну окей. Ну так это не снимает вопросы. Ну я тоже могу прикрываться Богом и творить дичь. Ну. М. Ладно, проехали. Вот коммент мощный написали, кстати, очень такой, блин, ну, на мой взгляд, правильно. Брить на лысо — это принуждение. Мне что-то вспомнился фильм «Д'Артаньян и 3 мушкетера», помните, как побрили. Ну ладно, может, это не смешно, но, в принципе, я согласен, что это примус таки. И видео склеено, да, нескольких кастов. Ну, Видосик, это уже все забрать, уже ты уже давно закончил свою. Всё, блин, ты богу. Ой, блин. тебя не слышно. Здоров, интернет вырубился. Что у Сейчас тебя мы в было? интернете, проверь, нет? Прямой эфир вроде бы идет, чувак. Ты есть? Идет эфир. Все, Ну сябры, да, я тебя пробачьте, коли слышу. ласка, тут были не с эти непонятки. Короче, мой сябра подумал, что я уснул, и сейчас интернет плохой. Что там, дождь идет? Да. Или надо подальше, блин, его выложить за окно? Сейчас, сябры, сейчас. Блин. Сейчас подладим. Так, нет, что-то слабо идет поток. Плохая якость, вижу, блин. 22:09. Что там? Так, ну плохо идет поток, поступает слишком медленно. Пошло, да? Окей, иди. Дякую. Так, ну что, протягиваем, да? Все, пошло, окей. Так, ну что, сябра, может, будем закругляться, хотя нас глядеть великая колькость людей сегодня. Сколько активность в чате? Не вижу, сколько нас смотрит. А вот тут. Сто двадцать два чоловіка, ну, доволі шмат. Круто, дякую, що ви з нами. Это Всё сейчас почитаю. уменьшилось. Было 146 до того, как ты вылетел. Ну да. Вылетел, бывает такое. Ну, ничего страшного. Больше все остались. Так, ну что, у меня есть еще один тут заход. Хочу обсудить напоследок тему. Ти бачив, да, що в сітці в інтернеті одночасово з'явився збор на допомогу Олександру Мілінкевичу і великий артикул про ягоні заслуги перед Білорусію. Я просто, сябры, адразу скажу, что я не супраць дапамогі чалавеку, ні ў коім разе не падумайце гэта. Он трапіў у цяжкую сітуацыю, захварэў, патрэбна яму рэабілітацыя, дапамагаць тут няма пытанняў. Тут мяне іншае пакаробіла, сябры. Меня пакаробіла іншае. Вось, это зеркало, яна выставляе Александра Міленкевіча як предтечу Ціхановскай. Гэта мне вельмі не падабаецца, потому что, блядь, ну зачем выкарыстоўваць хворага чалавека, ягоную хваробу для того, чтобы прасоўваць там свою легітымнасць, потому что, ну я гэта так успрымаю. И зеркало, которое раньше типа было тут баем, бля, я не знаю, Золотова там зараз зеркале или нет?
Ну и что это такое, блин? Ну зачем? Ну навошта гэта рабіць? Подводить Сергей, в 2023 году он официально стал внешним советником Тихановской по вопросам европейского выбора Белоруссии и сотрудничества с ЕС. Это не просто поддержал на словах, а официальная роль при ее структуре. И у меня еще большой вопрос при учете того, что структурам офиса Светланы Тихановской выделяется очень большое количество денег. Чего ж они, блин, идут с протянутой рукой? Чуть что просить у народа. Ну, то есть, а что офис Светланы Тихановской вместе с их фондами, байсолами, байхелпами, странами для жизни и для всего остального не могли закрыть помощь для их человека, который, ну, то есть, грубо говоря, там заболел и так далее и тому подобное. То есть, по сути, Миленкевич, хоть и не является ключевой фигурой офиса Тихановской, но относится к ближайшему политическому ядру. Он что-то типа Франака Вечерка, Павла Латушка или Лебедька, да, то есть его роль скорее там символическая, консультативная, прости, как одного из ветеранов белорусского демократического движения. И с помощью него, то есть, ну, нужные нарративы офис Светланы Тихановской проталкивал всегда. И вот я смотрю на все это дело, и мне становится смешно. То есть, если от его, ну, заболел или еще что-то, то офис даже своим не поможет, правильно? Так все сделано. Не, ну почакай. А что значит офис Ну, своим это не люди. поможет? А что, у офиса есть деньги, чтобы там помогать своим? Тут же как бы справа ввогуле как бы, ну, ну, как для мяне, да, што яны выкарыстоўваюць там хворага чалавека, каб легітымацыю Святлане прыдаць, што там он уже там был яе предтечай, а она его там последовательница, блин. Ну, я про гэта кажу. Ведаеш, Ну, оно и получается так, что они сбор используют как пиар. Вот в этом вся проблема. не, ну тогда атрымоўваецца, глядзі, а как же тады взять этого Казаровца, да, судью с Новополоцка? То есть, прикинь, чел, значит, бросил мантию судьи, то, о чем так любил казать этот Латушка, поехал в Украину, ну, ушел с судьи, поехал в Украину, там яму вельмі сильно не пашанцавала, ён захварэл на ковид. Вось, потом ему праз гэты ковид зрабили трепанацию черепа, он сейчас херово разговаривает, ну тогда почему про него не написать, блядь, на зеркале? Ну, и почему было Латушка этим не заняться? Он же казал, что к нам перайдуць усе чыноўнікі. Хочуць перайти, потому что, ну, яны за народ. Вось чалавек перайшоў. Ну, понимаешь? Вось яшчэ один прыклад. Той же Новиков, да? Чувак отсидел в тюрьме, отсидел за протест, был там в группе поддержки Тихановской. Сейчас его выдворяют с Польши. Говорят, уваливай, у него семья, ребенок. То есть смотри, он был ментом раньше в России, давным-давно уволился. Но какой получается парадокс? Он сидел. А теперь смотрим, блядь, эти приофисные менты, да, этот начальник вытрезвителя Жигарь и остальные. То есть они не сидели, ничего, блядь, не сделали. И они спокойно себе сидят. А что вот ему делать, мне вообще, бля, непонятно. Прикинь, куда ему уезжать, блин? Ему везде будет, Я ну, говорил 1000 раз, надо все делать для того, чтобы делать сопротивление вот этим офисным структурам, для того, чтобы в Европе всем делом занимались диаспоры. В итоге этот человек мне говорил, что нифига надо с ними объединяться. Ну, он дообъединился. И вот то, что сейчас на данный момент он сделал, я тебе могу сказать, при всем моем уважении к нему, я к нему нормально отношусь, как к человеку, да. Вот, я знаю, сколько он вытерпел, что он 2 раза сидел и так далее и тому подобное, да, то есть с 2020 года он 2 раза сидел. Во второй раз за женой вернулся и тоже сел. Но политику, которую он выстраивал, она была неправильной. То есть он выстроил себе политику из рубрики «я работаю», да, то есть я во все не лезу, и вообще вы все должны объединиться, вот, и я никому помогать там
что-то изменить не буду. В итоге он и пострадал от того, как вел свою политику. Вот это как его Подожди, сейчас в итоге ты сейчас про те, кто Новикова мог бы говоришь? ему помочь, те, кто мог бы ему помочь, про Новикова, те, кто мог бы ему помочь, ну, грубо говоря, как-то попытаться решить проблемы и так далее и тому подобное, они не имеют ресурсов. А те, с кем он хотел, чтобы мы объединились, ему помогать не будут. Вот и все. Вся история. Не, послушай, то, что он что-то говорил или за кого-то там с кем-то объединяйся, это вообще не важно. Важно тут то, что мы тут 6 лет, и люди, которые, блядь, Важно, что... сидели, Да. отсидели за это, и которые не могут возвращаться, их выгоняют. А вот эти вот, блядь, жигари, Так вот в швыгари, этом-то и да, фишка, в том, что он неудобен для одних и неудобен для других. Но те, кого надо было поддерживать, которые могли бы поменять ситуацию, вот извини, я не хочу бахвалиться, либо еще что-то, но хотя бы сделать то же самое, что я сделал когда-то, когда Франца защитил. Понимаешь? Это реальный кейс. Вот. У этих людей нету денег для того, чтобы это сделать. А те люди, голосовалки и так далее и тому подобное, мы ходим, блин, им просто разжевываем, им доказываем, им находим, блин, эти уязвимости, показываем, что, блин, происходит, но нас готово с дерьмом съесть. А тех, кто подставляет, а тех, кто это как его, пытается сделать депорты и так далее и тому подобное, им в жопу дуют и требуют, чтобы с ними это как его, мы объединились. И вот вопрос в чем? В том, что это как его, при всем уважении к Новикову, Новиков постоянно меня кромсал, чтобы я с ними объединился. С кем, блядь? Так подожди, так при чем тут объединился и не... Вообще так, ну, при чем тут это? Это так же, как и Крым, это Но тут ни ты при просто чем. не хочешь сейчас уловить логику. Логика простая. В том, что это как его, люди, которые, ну, то есть за 6 лет надо было менять всю структуру. И этим должны были заниматься диаспоры. Но те люди, которые могли бы этим заниматься и проводить точно так же, как я со своей аудиторией в свое время там Францу помог и так далее и тому подобное, еще многим людям, да, у них сейчас, они сидят без ресурса. Они сейчас сидят без ресурса. И это вот начинается от тех людей, которые вот сталкиваются с этой ситуацией. Новиков сейчас столкнулся с этой ситуацией. Но у меня вопрос, 6 лет что он делал? Я тебе могу сказать, он работал и зарабатывал себе деньги. Он ни копейки не потратил на то, чтобы ситуация поменялась. Слушай, Ни по-перше, копейки. у яго хворая дочка, понимаешь, то есть, и он працавал Послушай, когда это как его, Францу выписали депорт, э, это как его, человек, один из которых, ну, донатил Францу, у него дочка умерла через год. Ну, тоже от онкологии. Вопрос не в этом. Человек нашел в себе силу для того, чтобы, блин, в ситуациях, когда, ну, то есть у других людей что-то происходит, помогать. А слушай, Новиков ну, не помогал. ну, так нет, так то есть ты говоришь, почему никто никому помогать не должен, если он не хочет, понимаешь? То Вот, есть ты вот, говоришь, вот ты, мы опять начинаем. ты, ты, Никто ты, никому помогать не ты- должен. Но тогда чего ты ноешь? Тогда нормально, что тебя, если выгоняют, никто на это не реагирует. Нет, я сейчас говорю за себя. Як я бачу ситуацию, если кто-то кому-то помогает, он молодец. Кто-то имеет возможность, кто-то не имеет, кто-то имеет свои резоны, кто-то нет. Но если ты помогаешь, или если ты такой, и ты хочешь, чтобы все были такими, как Я ты, тебе потому что это круто, объясняю, но это человек не неправильно. помогал, и человек не, это как его, он был против того, чтобы помогали и так далее и тому подобное. Он говорил, все это херня, надо, блядь, объединяться с офисом.
Ну, хорошо, ты сейчас говоришь так, что вот он не помогал, и типа, ну и правильно, так ему и надо, типа, пусть едет там, ну, я так понимаю. Причем тут помогал он или не помогал, Что безотносительно. он топил против того, чтобы, Не, извиняюсь за выражение, так и эта помощь что? была. Так и что? Так и что он Ну топил? тогда, ну хорошо, но его сейчас выгоняют, ну так и что? Так нет, так Ну, подожди, а так мы помочь любого не могут можем, блин, выгнать, так понимаешь? любого Ну могут хорошо, выгнать. но мы помочь-то не можем. Откуда у нас ресурс? Он сейчас, блин, плачется, блин, потому что его выгоняют те, с кем он, блин, бегал и кричал, надо объединяться. Я просто не понимаю, при чем тут помогал или не помогал. Это как Крым с этой Потому что девочкой. ты еще Просто до сих пор не можешь это себе, ну, то есть отложить в голову. Для того, чтобы строилось сопротивление, необходимо, блин, людям его поддерживать. Если нет поддержки, сопротивления не будет подожди, никакого. подожди, подожди. Я, например, не хочу никакого сопротивления. Так что из-за этого меня нужно выкинуть к Лукашенко? А вот я не хочу никому не помогать. Я хочу просто себе жить. У меня больная дочка, я хочу жить с семьей. Все, идите вы все нахер. Я работаю водилой. Так что потому что я не помогаю, потому что я так Нет, думаю, должны отправить тогда к не Лукашенко. нойся. Тогда не нойся. Если у тебя что-то произошло, чего ты ноешься тогда? Так, Ты как же это? себе выбрал, что ты от этого ушел, тебе это не Подожди, надо, ты подожди, сам подожди. себе выбрал от Э, этого абстрагироваться. Не подожди, ной. подожди, а он не ноется. Я обращаю на это внимание, потому что это может быть с любым, понимаешь, и с тем, кто помогал, понимаешь, потому что у нас нет абсолютно никакой нормалевой системы. Ты можешь помогать, и тебе тоже могут отправить куда-нибудь. Ну, Ну, смотри, с чего вирус таким заявлением кидается, не знаешь человека совсем, я знаю человека. Это ну, no feelings, это у вас чердак течет. Я еще раз говорю, вот это, я знаю, о чем я говорю. Этот человек мне в частных разговорах выпиливал ну, мозги, надо поддерживать офис Тихановской, давайте объединяться и так далее и тому подобное. Сейчас на данный момент, ну, то есть, понимаешь, в чем фишка? В том, что политическое решение у него было такое. Я мы ведем эфиры и постоянно спрашиваем, блин, по поводу того, что, а что было сделано, для чего эта поддержка и так далее и тому подобное. В итоге, блин, когда человека просто выкидывают со страны просто так, от нечего делать и так далее и тому подобное, то есть ты смотришь на все это, но человек за это сражался. Он сражался за тех людей, которые ничего не делали, которые полностью были инфантильные. Их решения приводят к а, бессмысленным депортациям. Если он за это сражался, это ж его, это выбор был за них сражаться. Он же сам выбрал за них сражаться. Он выбрал сражаться за тех людей и призывать с ними объединиться, которые, чьи политические вот эти вот воежи не приводят к тому, что белорусам становится лучше. Он сам за это сражался. ну так и что? Так что ему теперь за то, что он сражался Оксана и Якушек ошибся? говорит: Виталик, ты тоже был когда-то за Тихановскую, мы почему-то верили. Нельзя так. Мы верили, простите, до какого времени? Я еще в 2020 году понял, что Тихановская что-то не то. Многие люди поняли там 21-й, 22-й, ну, ребята, 6 лет прошло. 6. Простите, это как его, сколько можно? Это, я не знаю, до обезьяны уже дойдет. Ну, Уже, послушай, блин, реально у них на эти координационные советы пришло 2000 голосовать. Это уже говорит о их поддержке. О чем вы говорите, блин? Я еще раз говорю, если люди бегают за ними и говорят, что типа, Света, блин, президент, давайте с ними это, ну ладно, Новиков там не говорил, что Света президент, он просто, что надо с ними объединяться, а с кем ты видишь по поводу объединения. И никак не хотел слышать по поводу горизонталки, то вопрос в том, что он себе выбрал тех людей, которые плечи представляли его интересы вот так, то что есть, то его, есть, блин, после этого выгоняют. И то есть ты если вы хочешь... думаете, что я буду людей как-то
обелять и еще что-то я не буду. Даже если это мои знакомые, я не буду, если у них инфантильные совершенно решения. То есть, если Я человек считаю, что это инфантильный, люди. никому не помогал, значит, он пускай едет Вот домой. потому, что он имеет. Правильно? Никому не помогал. Он поддерживал офис Светланы И я Тихановской и, поддерживал офис это как Тихановской. его, а, И я вот поддерживал пускай офис туда и Тихановской. обращается. И я Вот поддерживал пускай офис туда и Тихановской. обращается. Не, ну, Ты сейчас ты на данный момент поддерживаешь его? да это не важно. Я просто говорю, что такая ситуация, что Нет, это чувака, важно. который отсидел в Нет, это тюряге, важно. это не важно. Не важно, кто он там был, кто он помогал, он не помогал. Это его Ну дело. хорошо, тогда хорошо, тогда смотри, тогда ты сам себе противоречишь по поводу этого, как его, Миколы Дидка. Это не важно. Он сидел в тюряге, это не важно. В чем я Не противоречу? важно, что он там, это, как его, с девочкой был. Он же сидел в тюряге. При чем тут тюряга? Новиков Ну, что-то ты, такое ты- сделал? Нет, твоя подожди, а Новиков... аргументация была. Нет, нет, а у Новикова, Новиков что-то такое сделал, что ему можно такое предъявить, что как детку, это к детку вопрос, к детку и к тем, кто его отбеляет. А при чем тут Новиков? При том, что его вышвыривают со страны только благодаря тому, что до сих пор у власти, в нашей псевдооппозиции находятся те люди, которые за ним не будут его защищать и становиться. Так я ж об А этом он и за них говорю, что мы скакал. простроили А такое он за говно, них что... скакал. Так и я Еще раз, а он скакал, за так них и я скакал. скакал Да это вплоть вообще до похер. последнего Да времени. это вообще Так похер. он вплоть до последнего времени Да за это них вообще, да скакал. пускай и Он то, что скакал. хотел, то и Да получил. пускай скакал, это вообще не важно. Ладно, все, не будем про это говорить. Давайте закругляться, дорогие сябры. Будем закругляться. Кого, да. Ну, видим мы прекрасно, да, что мы там построили, что людей, которые отсидели в тюряге, и причем, ну, это, конечно, такое себе, да, были там в штабе Тихановской, просто выкидывают из страны. Власти Польши сказали, чтобы он уехал, потому что вот, надо, чтобы, потому что у него там какое-то российское гражданство, вот, хотя он белорус, и вот, и никто из офиса ничего, он там пишет им, там, да, не только им, у него адвокат есть, вот, и просто что я к тому, что это может, сябры, быть с любым, и это очень плохо, потому что вертаться он не может ни в Россию, ни в Беларусь. Вот. И тот, к чему мы пришли за 6 лет, да, что все, весь мандат Тихановской, блядь, 2113 человек, вот, со всеми ее бойцами, со всеми ее СМИ, вот, абсолютно, ну, непонятная система. Все они контролируют гранты, вот, сидят менты, которые, бля, я думаю, они и сейчас менты, вот, там эти все, бля, блогеры, бля, приспособленцы конченые, вот, детки, вот, всем как бы им четко. А челику надо ехать домой, потому что он тут не нужен, потому что он неудобный для кого-то. И просто это к тому, что на этом месте может быть любой. Ну, короче говоря, мы построили тут то, что как бы были, Оксана, дякую за донат, того, чего мы, наверное, достойны, хотя я не думаю, что мы достойны. Вот. Так, ну что, Виталь, давай тогда будем прощаться. Прощайся ты первый, а я еще кое-что скажу на пасашок, сделаю рекламу того, что будет. Пока что еще на данный момент новостей по поводу того, что с Лахвичем произошло, нет. Я параллельно переписываюсь с людьми. Это то, что людей сейчас интересует. Вот. Во-вторых, что я могу сказать? Ребят, всем спасибо, всем до свидания. Но еще раз, знаете, я уже напрощался в своей жизни, блин, до того момента, что те люди, которых я прощал, потом еще и срали на голову, им когда удобно, то и говорят. Поэтому мне это уже так надоело, что для меня есть либо черное, либо белое. И
Да, может быть, я в этом иногда и перегибаю палку, но, простите, если мне месяц назад человек кричал в трубку по поводу объединения с офисом Светланы Тихановской, то пускай идет к офису и у них просит защиты. Вот. Всем спасибо, всем пока. Жыве Ну, Беларусь, слава Украине. давай, пока, дзякуй. Дзякуй за эфир. Сябры, но мы перемещаемся в мою маленькую студию. Я хочу вам сказать, что у Світлани Георгіївни у адрозненні ад многіх з нас усё у парадку пакуль што. Спадзяюся, што хутка гэты парадак будзе размантаваны. Ось спадзяюся, што донары пачнуць задаваць ёй пытанні і ну навошта ўліваць грошы ў гэтую гоп-кампанію. Я думаю, што сэнсу ў гэтым аніякага няма. Так, чакайце, а я ж хацеў вам яшчэ паведаміць, ведаеце што? Вот, на наступным тыдні я как-то вам абяцаў, што зраблю кіно пра Кабанова. Я зрабіў гэта для спонсараў, для сваіх. Я думаю, што ім спадабалася. Ну, я так думаю, там яшчэ былі ў мяне пытанні, ці рабіць мне там нейкія моманты публічнымі ці не. Вось, ну, я думаю, што я зраблю. Мог бы проста адкрыць то, што было, але я хачу яго як бы удасканаліць, удакладніць, падкідаць там чагосьці больше, чем я показал спонсорам, только что они первыми там слышали эту размову мою с Кабановым, про которую там Филипп Шавров говорил. Вот. И на наступное, я думаю, что в пятницу, наверное, в пятницу будут в Польше длинные выходные. Вот, будет называться Бульбасрач. Вот это слово, да, Бульбасрач, которое так любят в пренебрежительной манере говорить эти грандососы, да, то оно же, в принципе, это же, ну, они называют бульбасрачем вопросы абсолютно легитимные и демократические, потому что любые, значит, действия людей, якія, якія как бы сябе декларируют, значит, представителями народа, они должны быть прозрачными. И эти вопросы, это же не атака. Это же не атака. Понимаете? Это просто вопрос. А где вы? Где ваши результаты? Где вот вы берете деньги на политзаключенных? А почему так получилось, что Байхел предоставлял такие мутные справоздачи, что их выключили с Международного гуманитарного фонда? А почему Петрухину Байхелп согласовал лечение зубов, потом Байхелп закрыли, а другая организация, она говорит, что нельзя, они берут людей с 23-го года, а где приемник? А кто там сейчас беспокоится об Комиссарове, этом, блин, больном бедном челе, который на костылях, помните, я его показывал, с палочкой ходил, блядь, ему там это Зазулинская пару корзин с продуктами сделала. Ну кто? Это же нормальные вопросы, это не бульбасрач. Вот. И про Кабанова, сябры, я хочу как бы полностью поставить точки в ситуации с ним. Я и так ведаю, что он себя, будучи в Белполе, проявил самым, как бы, ну, самым лучшим образом. То бок он показал, как бы, кто он есть. Я просто дополню тему вещами, якіх вы не ведаеце, якія, ну, яшчэ больше завершат, закроют образ. Вот, потому что то, что, бля, ну, удивительное дело, да, что так повернулось жыццё, что так, ну, помылялся в человеке, да, что просто обычный мусор, и мусорами ему теплее всего, и с АГП с этим, это все просто какая-то, блядь, такая авантюра. Я вот сейчас пересматривал видосы, я хочу вставить фильм, там, где я с Лебедько, с Кабановым какой-то ведем стрим, бля, так, блин,
Думаешь, ну, чувак, ты ж был взрослым, бля, тебе уже было под 50, ну как ты не разобрался в этих чертях? А самое прикольное там же, когда, ну, как Лукашенко оппозицию круто всегда делал. И этому было варто верить. Я сейчас не кажу про простых там членов каких-то партий, я кажу именно вот про этих мырей, которые столько корыстались финансами податкоплательщиков, вот про них. Вот как? Он же правильно все говорил. Абсолютно правильно, абсолютно правильно. Никакой национальной идеи, только бабки, только властный интерес. Вот. И тут он был прав. По великому рахунку он был прав. Опять же, я сейчас говорю не про простых ширых белорусов, в которых вот эти все Лебедьки, Губаревичи, бля, втягивали в партии, а те получали потом по жизни сплошные неприємності. Сябры, да, побачення, жадаю вам всього найлепшого, всього самого найлепшого. Живі Беларусь, там, як завсёды, Боже, храни Америку, нех жыве Польска. Ну і слава Україні. І, ну, калі вы доглядели до конца, то я вам прапаную, хто мае жаданне пачаставаць мяне кубачкам кавы. Дарэчы, гэтая кава, да, мне вельмі падабалася, как Латушка гэта преподносил. Типа, там, ну, это же кружка кофе. Ну, что вам, типа, в общее дело. И я вот думаю, бля, вот если бы знать, кто финансирует Латушку и вот эту всю его комарилью, да, но они же, ну, на кого-то работают и просят еще, блядь, и просят еще кофе. Вот. Ну, блин, интересно. Так что, если хотите поддержать независимую журналистику, я благодарю всех за донаты, всех, и Канаду, Америку. Дякую вам, великие сябры. Все тады, да, побачення. Я ставлю песенку, и там будет у меня, оп, это не то, вот это. Света, что ты несешь? Бум-бум-бум, бам-бам-бам-бам. Кожны з нас нясе свой крыж. Хтось маўчыць, а хтось крычыць. Хтось за дом і за сям'ю, а хтось за краіну сваю. Калі бярэш такі цяжар, не для сторыс і піяр. Тут не фильтр, не монтаж. Свет, а на выхадзе толькі блеф. Тут эксперты, там гуру, а там коментар на вятру. Кожны нібыта пры справе, а па факце шум у траве. Света, что ты несешь, что говоришь, куды ідзеш? Кожнай суботай без прикрас мы разбяром усё для вас. Света, что ты несешь, тут палітыка ці трэш? Сергей і Віталь без прикрас раскладуць усё для вас. Калі хочаш быць у курсе без лапши, без куліс, Сергей, Віталя і Сергей у прамым эфіры разбяруць увесь гэты міг. Бам-бам-бам-бам. Света, что ты несешь? Света, что ты несешь?